и наметим основные задачи развития родной республики. Остался лишь год до знаменательной даты столетия Якутской ССР. Всего один шаг разделяет нас от этого рубежа. С какими достижениями, победами и основными задачами мы идем к нему? Об этом будет наш первый сюжет. Предлагаем посмотреть видеоматериал, который подготовили коллеги с телекомпании ГТРК «Саха». 27 апреля 1922 года Президиумом Всероссийского Центрального исполнительного комитета было принято постановление об автономной Якутской социалистической советской республике, самой крупной на территории России и самой большой административно-территориальной единицей в мире. Ровно через год мы отметим столетие республики. Указ о праздновании подписал президент России Владимир Путин. Оргкомитет возглавил полномочный представитель главы государства в Дальневосточном федеральном округе Юрий Трутнев. Столетие ЯССР – необычная дата в истории нашей республики. Она объединяет людей общей целью – сделать Якутию сильной, передовой, чтобы людям здесь жилось комфортно и интересно. Для этого открываются новые предприятия, строятся школы и театры, больницы и стадионы. В последние 3 года республика вступила в активную фазу подготовки к столетию. Начался новый этап развития с принятием стратегии социально-экономического развития Республики Саха-Якутия до 2032 года с целевым видением до 2050-го. Создан фундамент устойчивого развития на долгосрочную перспективу. Консолидация власти и населения вокруг общих целей упрочила позиции республики в стране и позволила принять на федеральном уровне важнейшие решения. Это строительство Ленского моста, включение 8 районов республики в арктическую зону России, начало реконструкции 16 якутских аэропортов, строительство высокотехнологичной Жатальской судоверфи и 2 крупных объектов здравоохранения – онкологического и кардиологического центров. 2018-2021 годы войдут в летопись Якутии как начало регулярного железнодорожного пассажирского движения со станции Нижний Бестях, промышленная добыча алмазов на Верхнемунском месторождении и освоение Чандинского месторождения, запуск крупнейшего газопровода России «Сила Сибири» и успешная реализация национальных проектов, инициированных президентом России Владимиром Путиным. Ввода таких крупнейших промышленных объектов, как обогатительная фабрика и шахта Денисовская, золоторудное месторождение Гросс и первая очередь крупнейшей в России угольной шахты Инаглинская. Новое дыхание получила одна из ключевых отраслей экономики – транспорт. С 2018 по 2021 годы введено 1396 километров автомобильных дорог, из которых 224 километра в сельской местности. Построено 15 и отремонтировано 33 мостовых перехода. Один из них – крупнейший мост в Якутии через реку Марха в Нерубинском районе. Идет работа по обновлению воздушного и речного флота. На новый уровень вышла работа по обеспечению населения чистой водой. За 3 года завершено строительство водозаборных и водоочистных сооружений в Якутске. Реализуется программа развития систем водоснабжения Вилюйской группы улусов. Решен вопрос с чистой водой в Нерюнгри. Введена в эксплуатацию водоочистная станция в Алекминске. Решается вопрос в Жатая и в Покровске. Построены Якутская ГРЭС-2 и уникальный для России ветродизельный комплекс в поселке Тикси Булунского района. Строятся современные котельные и дизельные электростанции. Начата реализация полигона размещения твердых коммунальных отходов и мусороперегрузочной станции с элементами сортировки в Якутске. В 2020 году Якутия была признана самым цифровым регионом. Здесь открыт первый на Дальнем Востоке парк высоких технологий – IT-парк. На сегодняшний день в республике работают 10 IT-центров. Запущен акселератор Б8 – программа ускоренного развития инновационных проектов. За 3 года проложено порядка 5000 километров оптоволоконной линии связи. А в 2020 году к ВОЛС был подключен первый арктический район – Оленёкский Эвенкийский национальный. Переформатирована и такая традиционная отрасль, как сельское хозяйство. После 7 лет снижения начался рост производства сельхозпродукции. Этому немало способствовал указ главы республики о стратегических направлениях развития сельского хозяйства.
Накануне своего столетия Якутия превратилась в огромную строительную площадку. Полностью ликвидировано аварийное жилье, признанное до 1 января 2012 года, расселено порядка 30 тысяч граждан. Началась реализация следующей адресной программы во всех 36 муниципальных образованиях республики. 61 тысяча якутян, в том числе 8 тысяч жителей Арктики и труднодоступных населенных пунктов, переедут в новые квартиры. Это самый большой показатель в стране. Сферой особого внимания за прошедшие 3 года стала Арктика. Образовано Министерство по развитию Арктики и делам народов Севера. Утверждена стратегия социально-экономического развития арктической зоны Якутии. Начата реализация программ «Молодой оленевод» и «Учитель Арктики». Учрежден День оленевода. В Арктике началось строительство социальных объектов и жилья. Забота о человеке остается главной задачей главы и правительства республики. За 3 последних года построено 152 социальных объекта, в том числе 26 школ, 51 детский сад, 21 объект спорта, 16 культуры и 33 объекта здравоохранения, в том числе 24 фельдшерско-акушерских пункта, объекты дополнительного образования и социального обеспечения. Якутия, одной из первых среди регионов Дальнего Востока, защитила программу модернизации первичного звена здравоохранения. В целом до 2025 года по данной программе республика получит 12,9 миллиардов рублей из федерального бюджета. В республике формируется здоровый образ жизни. Среди значимых спортивных объектов многофункциональный спортивный зал и стадион в Амге, плавательный бассейн в Жатае, многофункциональный спортивный зал в Бердигистяхе Горного Улуса, спортивный комплекс с плавательным бассейном в поселке Нижний Бестяг Мегино-Кангаласского Улуса и многие другие. На новый уровень выходит система образования, чему немало способствует строительство современных школ и детских садов, в том числе и международной арктической школы. Глава республики Айсен Николаев поставил задачу сделать Якутию регионом высочайшей культуры. В 2020 году республика получила статус самого читающего региона. В 2021 Якутск стал столицей тотального диктанта, а якутский язык включен в сервис машинного переводчика Яндекс. Благодаря инициативе партии «Единая Россия» оснащены 48 домов культуры, а по нацпроекту «Культура» более 30 школ искусств получили музыкальные инструменты. Создано 10 библиотек нового формата со смарт-лабораториями и другие объекты. Прошедший год, год патриотизма, показал единство якутян. Порядка 4000 волонтеров оказывают реальную помощь и поддержку. В первую очередь пожилым гражданам. Настоящими героями показали себя медики, а к всероссийской акции «Мы вместе» присоединились тысячи якутян. Мы поняли, только наше участие в жизни республики позволит сделать Якутию передовой, сильной и успешной, такой, какой мечтали ее видеть основатели. Айсен Сергеевич, добрый вечер. Поздравляем вас с наступающим Днем Республики. Становится уже доброй традицией именно в канун Дня Республики встречаться у нас в студии, можно сказать, сверка часов. Айсен Сергеевич, здравствуйте. Добрый вечер. Айсен Сергеевич, разрешите объяснить вам ход нашей сегодняшней программы. Мы будем на связи с нашими телезрителями, радиослушателями, с подписчиками. В течение 2 часов звонки принимаются в колл-центре. В колл-центре работает Кристина Якупова. Кристина, добрый вечер. Добрый вечер, Айсен Сергеевич, коллеги. Здравствуйте, уважаемые телезрители и радиослушатели. Мы принимаем вопросы главе республики по номеру 320111, код города 4112. Это многоканальный телефон с 4 станциями, за каждой из которых работает специалист. До начала прямой линии в колл-центр принял 192 обращения. Большая часть звонков поступила из Якутска. На 2-м месте Ленский район, на 3-м Усть-Майский. Вопросы принимаются на 2 языках, на русском и якутском. Наиболее актуальные из них будут озвучены в прямом эфире. Наши редакторы перезвонят вам. Будьте готовы выйти на прямую связь с главой республики. Также в эфире прозвучат видео, вопросы, подготовленные нашими корреспондентами из районов. В нашем колл-центре параллельно с нами работают заместители председателя правительства республики, а также руководители министерств и ведомств. Они готовы ответить на вопросы, которые не прозвучат в
прямом эфире. Я буду периодически подключаться, рассказывать, сколько вопросов всего поступило и на какие темы. Спасибо. Спасибо, Кристина. Сегодня наша программа выходит на телеканалах НВК «Саха», Якутия-24, Россия-24, радиоканалах ТТИМ и Радио России. Также трансляция ведется на YouTube-канале НВК «Саха» и в соцсетях главы республики. Күнді Саха сирен олықтауқтыра, Саха республикатын күнін инніне ағас эфирға бейгі республика өт иннігер тоқ күйтерен бүгінгі күнге тоқ қалғалар баларын туғынан кәпсәті еқпет бүгінгі бері бет. Екі тылынан барыға бәғат ғитылар ғытын Сахалы тылынан әмие әриян кәләңет бері еқетін сөп. Әриян кәләп немергет экранға көстен тұрар. Александр Сергеевич, давайте начнем эфир. Прошедший год преподнес нам испытания коронавирусной инфекции. Как мы проходим их, чему нам, что нам ждать в дальнейшем? Безусловно, прошедший год, да и начало этого года, они по всему миру проходят под знаком борьбы с коронавирусом. Конечно же, те испытания, которые легли на наши плечи, на плечи всего человечества, они глобальны. Более того, могу сказать, что, наверное, после окончания Второй мировой войны человечество в целом такого прессинга, вот такого глобального не испытывало. По всему миру сотни миллионов уже заболевших, огромное количество людей, погибших от болезни. К сожалению, и у нас в республике, на сегодняшний день, можно сказать, порядка 38 тысяч человек, которые заболели коронавирусом с начала эпидемии. И, к огромному сожалению, 598, это цифра сегодняшнего утра, те люди, которые ушли из жизни из-за ковида. Я еще раз приношу слова соболезнования всем тем, кто потерял своих родных и близких. Это наше общее горе. Ну и, конечно же, мы должны делать все, чтобы это количество не увеличивалось, а чтобы, наоборот, в ближайшие месяцы мы эту болезнь окончательно победили. Хочу выразить благодарность огромную от имени всех якутян нашим медикам, всем тем, кто борется с ковидом. За прошедший год они показали настоящие примеры мужества, героизма, я не побоюсь этого слова. И именно благодаря работе системы здравоохранения нашей страны, благодаря эпид-службам нашей страны в целом, Россия ковид переносит и проходит гораздо более достойно, чем другие страны во многом. И здесь, в республике, мы видим, как благодаря тоже очень хорошей и слаженной работе, которая у нас с самых первых дней борьбы с ковидом была выстроена по всей системе здравоохранения, с привлечением федеральных органов, с привлечением республиканских, муниципальных сил и средств, при огромной поддержке нашего бизнеса и, конечно же, при поддержке всего населения, мы в целом ситуацию держим под контролем. Конечно, сейчас есть определенное повышение количества заболевших. Мы помним, что буквально месяц назад у нас в сутки было заболевших 25-28. Сейчас мы вышли на где-то количество 85. Вот сегодня было даже больше несколько дней назад. Я очень надеюсь, что мы все-таки выше этих цифр не пойдем, а наоборот, благодаря все-таки дальнейшему соблюдению всех норм, ограничений, в том числе санитарных норм, масочного режима, дезинфекции, социального дистанцирования, мы все-таки обратно начнем двигаться вниз по количеству заболевших. Болезнь, она отнюдь не стала слабее. Мы видим, что творится в других странах, в том числе и в Европе, в Азии, в той же Индии, например, где в день, вчера я читал, 300 с лишним тысяч человек заболевает. И здесь расслабляться никак нельзя. Мы должны понимать, что именно соблюдение этих простых вроде бы правил, оно способно спасти жизнь не только нам с вами, но и нашим родным, близким, в особенности старшему поколению. И, конечно же, главное, о чем я не устаю повторять, это вакцинация. Потому что наша страна имеет колоссальные преимущества по сравнению со многими другими, даже развитыми странами, с точки зрения того, что первая у нас вакцина появилась именно в России, в мире. И сегодня вакцинация идет достаточно активно. У нас в республике уже порядка 104 тысяч человек привито первой прививкой. Порядка 60 с лишним тысяч человек это уже получили вторую дозу. Вакцина поступает, продолжает поступать в республику. И, конечно, нужно вакцинироваться. Темпы вакцинации хорошие, якутяне, я вижу, доверяют достаточно нашей российской разработке. Ну и на самом деле побочных эффектов практически нет. Я сам, вы знаете,
получил эту вакцину так, в прямом эфире, нормально перенес, и сейчас тоже вот себя чувствую нормально. Так, более того, даже мои родители, которым уже далеко там, за 70, они тоже получили вакцину, чувствуют себя нормально. И, конечно, вот еще раз говорю, надо думать не только о себе, но и о здоровье своих родных, близких. И с этой точки зрения именно вакцинация тот метод, который помогает вот этой болезни, страшной болезни, с не очень понятными, главное, последствиями избежать. И, конечно же, мы сейчас будем очень много делать для того, чтобы вот после этой пандемии мы же должны людей реабилитировать. Потому что по всему миру сейчас ученые задают, и медики очень много вопросов, а что же, вот, какие последствия от ковида, какое влияние на организм человека он приносит, в том числе и на детский организм. И с этой точки зрения нас тоже ждет очень большая работа. Но еще раз говорю, что, пользуясь случаем, хотел бы выразить огромную благодарность всем тем якутянам, которые, во-первых, борются с ковидом, а всем якутянам за то, что они вот все меры, которые, на самом деле, конечно же, они непростые, целый год уже ограничения идут в той или иной степени. Все-таки мы мужественно их более-менее выдерживаем. Так? Иногда, конечно, расслабляемся, и вот не очень хорошие результаты сразу у нас получаются, но все-таки в целом мы выдерживаем, и, надеюсь, до конца выдержим, и эту болезнь уже в этом году окончательно победим. О том, как якутяне пережили 2020-й, чему научились и что потеряли, но приобрели вновь. Вместе с нашими корреспондентами в репортаже вспомним главные моменты ковидного года. Предлагаю посмотреть сюжет о борьбе с коронавирусной инфекцией в нашей республике. 17 марта в Якутскую городскую клиническую больницу поступил первый пациент с новым заболеванием. И как он поступил в инфекционное отделение, мы начали профилировать наше отделение. Первым профилированным отделением инфекционный корпус был инфекционный кишечный гепатитное отделение на Стокое. Всего на борьбу с ковид вступили свыше 8 тысяч якутских врачей и медперсонала. В регионе начали создаваться ковидные бригады. Рискуя своими жизнями, они бросились спасать чужие. Самый большой по масштабу российский регион вступил в настоящую гонку с пандемией. Один из самых действенных способов остановить распространение вируса – сократить число контактов. Электронные площадки для обучения, оцифровка учебных материалов – совершенно новый формат взаимодействия. Не лицом к лицу, а через экран. Якутяне смогли выдержать все и даже больше. Пандемия нанесла серьезный удар по предпринимателям, по многим отраслям экономики. Указ главы региона о мерах поддержки субъектов малого и среднего бизнеса был принят в самом начале пандемии. Дальше больше. Компенсация затрат, гранты до 1 миллиона рублей, льготное кредитование, налоговые каникулы для начинающих и бесплатная помощь в различных сервисах. Регион смог удержаться на плаву, не теряя свои показатели. В целом на поддержку всей экономики направлено более 35 миллиардов рублей. С разработкой первой вакцины вся страна выдохнула. Регионы вступили в новый бой, теперь с вакцинацией. В Якутии на сегодняшний день провакцинировано порядка 100 тысяч человек. По темпу вакцинации регион на 5-м месте в рейтинге Минздрава страны. Этот рейтинг очень важен для нас, потому что он учитывается при распределении вакцин по стране. Поэтому вот в течение грубо говоря, каждой недели нам понемножку, как только производители отпускают, все равно вакцины поступают. Пускай это 1200, там 2000 доз, но тем не менее в нашу республику они поступают регулярно, как раз за счет того, что у нас высокий темп вакцинации. Сегодня регион не расслабляется. Цифры по заболеванию выросли почти вдвое, а это значит, Якутия снова держит руку на пульсе. На прошлой неделе в регионе зарегистрированы 2 случая заражения новым британским штаммом коронавируса. Чем он отличается от обычного уже там коронавируса, это тем, что он более контагиозен, то есть очень быстро распространяется. Якутия вновь ввела контроль за приезжающими из зарубежных стран. Прибывшие обязаны сдать ПЦР-тест. Усилена разъяснительная работа среди населения. Глава Якутии своим новым указом ввел дополнительные ограничения, в том числе по усилению контроля за масочным режимом и дезинфекцией, режимом социального дистанцирования. Поставлена задача по максимальному разобщению и минимализации контактов, чтобы не вернуться к прежней жизни. Якутяне вновь должны действовать как единый организм и во что бы то
это ни стало победить COVID-19. Ульяна Шагина, Михаил Неустроев, Якутск. Арсений Сергеевич, в своем послании вы объявили нынешний год годом здоровья. Следующим шагом стал указ об укреплении общественного здоровья. Вот насколько все-таки реально изменить с помощью этих решений, таких решений, отношение людей к себе, к своему здоровью? Вы знаете, я очень тщательно готовил данный указ об общественном здоровье и дальнейших мерах по укреплению здравоохранения. Казалось бы, у нас есть уже национальный проект по здравоохранению, и у нас есть замечательная программа по первичному звену, но вместе с тем я убежден, что это недостаточно для того, чтобы коренным образом поменять отношение якутян к собственному здоровью. К сожалению, мы еще до конца не понимаем, что здоровье – это наш самый главный капитал. И человек должен о своем здоровье заботиться. Не перекладывать все на плечи больницы, а, к сожалению, мы в больницу приходим, когда уже заболеваем, в основной своей массе, да? Не ждать, пока кто-то придет за него какие-то проблемы решить, а человек должен осознанно уже о своем здоровье практически с детских лет заботиться. А государство должно ему в этом помогать. Это, конечно же, вопросы укрепления здорового образа жизни. Что бы мы ни говорили, но здоровый образ жизни – это веление времени. Сегодня для того, чтобы человек был конкурентным, для того, чтобы человек мог развиваться, хорошо работать, обеспечивать свою семью, своих детей, помогать своей республике, человек должен быть здоровым. И для этого, конечно, надо вести здоровый образ жизни. Мы, конечно же, должны понимать, что медицина наша тоже должна поменяться. Ведь наряду с тем, что вот борьба с COVID-19 показала лучшие стороны нашего здравоохранения, она вместе с тем, и это тоже не секрет, обнажила и очень серьезные проблемы, о которых и жители республики напрямую ко мне обращаются. Я сам, будучи в учреждениях здравоохранения, это тоже вижу. И наряду с укреплением материально-технической базы здравоохранения, а мы ей обязательно будем заниматься, мы сегодня видим, что и по линии национальных проектов у нас строятся большие объекты здравоохранения. Мы с точки зрения республиканского бюджета тоже вкладываем в это немалые суммы. Есть и дальнейшие планы, в том числе, например, полная модернизация Национального центра медицины в ближайшие годы. Мы понимаем, что материально-техническое оснащение – это не все решение вопросов по здравоохранению. Главное, на мой взгляд, здравоохранение оно должно становиться более персонализированным. Люди, когда ко мне обращаются, они именно про это говорят, что их всех лечат, ну, например, под одну гребенку, да, а у людей же абсолютно разные заболевания, заболевания, так, вроде бы. А вот эта однотипность подходов, она приводит к тому, что все-таки болезнь, например, обостряется. И вот по ковиду было очень много случаев, когда вот один и тот же протокол лечения, который применялся врачами, он в разных случаях приводил абсолютно к разным результатам. Соответственно, медицина должна быть более персонализированной, более человекоориентированной. Индивидуальный подход. Индивидуальный подход и вообще индивидуальное отношение, в том числе даже с точки зрения назначения тех же лекарств при одной и той же болезни для разных людей должно быть абсолютно разным. Это вот то, что сейчас в мировой медицине уже имеет четкую такую выраженную тенденцию. Более того, мы, конечно же, должны применять современные научные достижения медицины уже непосредственно в практическом здравоохранении. У нас 70 с лишним докторов наук в Якутии. Мало кто из субъектов Российской Федерации имеет такую концентрацию научных сил в медицине в пересчете на 100 тысяч населения. Вместе с тем мы используем их крайне мало. Та же связь между медицинским институтом, нашими крупнейшими центрами, такими как Национальный центр медицины, первичным звеном здравоохранения, пока, к сожалению, она еще слаба. Я уж не говорю о связи наших медицинских центров, например, с крупнейшими медицинскими центрами и России, и мира. Здесь работа началась, работа идет, но она еще, на мой взгляд, не вышла на тот уровень, который меня, как главу республики, и в целом жителей республики устраивает. Здесь поэтому мы должны ставить очень серьезные задачи. Уверен, что тоже использование, например, методов генетических при лечении тех или иных болезней, особенностей свойственных северным народам, оно тоже способно оказать очень серьезное влияние на улучшение здоровья якутян. Безусловно, важнейший вопрос – это подготовка современных кадров. Мы видим, что медицина меняется, меняются подходы.
И, соответственно, нужно готовить кадры, которые будут готовы лечить людей на новой технике, с новыми подходами и, главное, достигать хороших результатов. Ну и еще раз вот повторяюсь, конечно же, самое главное, чтобы мы к своему здоровью относились уже как к своему главному капиталу. И государство здесь будет людям помогать. Например, там вот есть даже пункты, мне тоже в Москве даже спрашивали, а вот что, Александр Сергеевич, вы подразумеваете под тем, что должна быть система здорового питания? Вот. Понимаете, я считаю, что вообще здоровое питание мы должны внедрять именно через медицинские учреждения, вплоть до первичного звена. Потому что, опять же, ко мне обращаются люди, я с ними, когда вот беседую, в том числе через социальные сети, я убеждаюсь в том, что людям, ну да, например, тем же, у которых есть какие-то хронические заболевания, не всегда доводят, например, какие продукты им можно кушать, какие нельзя кушать, какие анализы им надо сдавать, чтобы понимать, как им дальше свой рацион питания выстраивать. Вопрос даже не в том, что там деньги есть у человека, нет денег. Так вот, даже вот такая помощь со стороны просто выстраивания соответствующей диеты, она тоже, на мой взгляд, должна более осознанно нашим здравоохранением, населению каким-то образом доводиться. Например, те же наши спортивные учреждения, у нас сейчас фитнес, например, активно развивается, мы это направление тоже будем усиливать, больше будет спортивных залов в районах республики. И, конечно, те же фитнес-тренеры, например, могли бы по совместительству быть также инструкторами здорового питания. Я считаю, что это тоже очень важно. В целом, поэтому понятно, что все эти задачи глобальные, их за год не решить. И поэтому вот я в рамках, объявил и год здоровья, как вы помните в своем послании, а вот в этом указе по укреплению общественного здоровья я уже поставил задачу, чтобы мы сделали десятилетие здоровья. И, конечно, главная вот такая, практическая задача, чтобы к 2030 году Якутия достигла среднего, точнее среднего, продолжительной жизни у нас выросла до 80 и свыше лет. Сейчас у нас 73. За последние 20-летия у нас выросло на 10 лет продолжительность жизни. Вот. Сейчас вот мы ставим такую задачу за ближайшие годы, десятилетия, вырасти на 7 лет, еще и достигнуть клуба 80+. Это на самом деле достаточно ограниченный круг регионов, которые себе такую задачу ставят. Я считаю, что Якутия может себе такую задачу поставить и положительно ее решить в интересах жителей Якутии. Александр Сергеевич, теперь, что касается послания президента страны, Владимир Путин объявил о дальнейших мерах социальной поддержки населения, наметил пути экономического роста и реализации проектов, тем самым поставив огромные задачи перед руководителями субъектов. Какие из них вы бы особенно выделили? Безусловно, послание нашего президента Владимира Владимировича Путина, оно было, знаете, я на все его послания последних лет присутствовал, это как бы развитие вопроса о человекосбережении, о развитии человеческого капитала нашей страны. Президент очень последовательный. Многие говорят, он в этом году это озвучил, в этом году это. На самом деле он очень последовательно проводит свою политику. И послания его, для меня, они из каждого года в год, они как бы развиваются и идут вперед именно в этой части, в части человекосбережения и в части развития человеческого капитала нашей страны. Важнейшая тема, к сожалению, и об этом президент открыто говорил, мы сейчас находимся в демографической яме, которая вызвана Второй мировой войной, вызвана кризисом 90-х годов. И как раз сейчас достаточно сложное время с точки зрения демографии. Конечно, задача удержания человеческого капитала страны, удержания вообще населения страны на определенном уровне и потом в дальнейшем ее рост – важнейшая задача. И решение ее, конечно же, президент видит в поддержке детства. Если вы заметите, последние послания президента очень четко, очень грамотно говорят о системной поддержке семей с детьми, вообще детей. И в этом послании меня это обрадовало, наверное, как и всех якутян, потому что Якутия страна, республика традиционно многодетная. Как раз очень четко видна поддержка многодетных семей, материнство, поддержка детей, школьников. И, конечно же, это меня очень радует. Безусловно, важнейшим моментом, на мой взгляд, явилось объявление президентом мер по поддержке регионов с точки зрения развития их инфраструктуры. Мы, главы регионов, очень давно ждали этого. Неоднократно на многих совещаниях, в том числе с участием президента, об этом мы вопрос ставили. Но сейчас пришло время, и президент об этом озвучил. Регионы получат возможность привлекать кредиты, бюджетные кредиты на развитие своей инфраструктуры. Это
очень важно для таких регионов, как Республика Саха-Якутия, которые, конечно же, имея достаточно серьезный, например, бюджет, у нас один из самых крупных бюджетов в стране, достаточно хорошую налоговую базу, к сожалению, страдают из-за слабой инфраструктуры. Причем она стала слабой не вот в эти годы, она была исторически очень слабой. Так? И для ее наращивания нужны очень серьезные вложения, которые регион сам самостоятельно не может вытянуть. И с этой точки зрения появления возможности нам привлекать бюджетные кредиты сроком на 15 лет под 3% годовых, но это для нас выход для решения очень многих задач. Причем это не только Ленский мост, про который многие говорят, но это и вопросы газификации дальнейшей. Это вопросы развития инфраструктуры коммунальной наших городов и наших поселков. Это вопросы строительства, например, новых котельных. Вот. И мы сейчас уже начинаем работу по подготовке заявок по разным направлениям для того, чтобы эта возможность была Республикой Саха-Якутия полностью использована. И, конечно же, это все должно дать главный результат, это должно дать повышение качества жизни людей в нашей республике. Очень важное, на мой взгляд, вот заявление президента, и мы, конечно же, вот еще раз говорю, обязательно должны этим воспользоваться. Ну и в целом, вот еще раз говорю, то, что президент очень много говорил о цифровой трансформации, об изменении подходов к предоставлению госуслуг, это тоже очень важно. Это же притча во языцах, когда, мы с вами все прекрасно об этом знаем, когда для того, чтобы получить одну справку, так, люди раньше, например, тратили очень много времени, так, недели буквально проходило. Сейчас, последние годы, ситуация изменилась. Вместе с тем, мне до сих пор люди пишут, что вот из-за отсутствия той или иной справки, того или иного документа, они не могут, например, получить меры поддержки со стороны государства. Президент объявил, что к 2024 году у нас все государственные услуги, муниципальные услуги полностью должны предоставляться в электронном виде. Более того, они должны предоставляться 24 часа в сутки без выходных. То есть в любое время человек, обратившийся за государственной услугой, должен иметь ее возможность получить в цифровом виде онлайн. Это потребует серьезнейшего переосмысления вообще функций органов государственной власти. Недаром президент говорил о создании некого социального казначейства. Это говорит, если на простой язык переводить, то нам с вами не надо будет, например, ходить в фонд социального страхования, пенсионный фонд за получением каких-либо документов. Это все нам должно будет предоставляться уже в онлайн, в цифровом виде. Это вызов, в том числе и для органов государственной власти, но это, конечно же, и для жителей огромное благо, на мой взгляд. Потому что я надеюсь, что тогда уже многие услуги людям будут предоставляться проактивно. То есть это что значит? Если родился у вас ребенок, так, то вы не должны будете ходить получать все эти справки, а уже по наличию, например, свидетельства о рождении ребенка, вам просто все необходимые льготы, необходимые пособия будут начисляться в автоматическом режиме. В прошлом году, кстати, вот первый прообраз таких выплат уже проводился. Помните, когда вот по решению президента выплачивались средства на детей? И вот как раз вот это была первая такая, первый подход к снаряду, скажем так, по всей стране, когда проверялось, как эта система работает. Пусть с трудом, пусть со скрипом, так, но в целом система справилась. Так, и мы сейчас понимаем, что на самом деле для огромного количества людей эти услуги можно в цифровом виде от государства уже предоставлять. И, конечно, мы будем работать, и это не только на федеральном уровне, но это должно быть сделано и на уровне региона, на уровне республики, и на уровне муниципалитета. Мы для этого работаем. Вот 88 социально значимых услуг, которые есть в Республике Саха-Якутия, они к 2024 году тоже должны быть все уже в цифровом виде предоставляться для всего населения нашей республики. Сегодня 99% населения имеет доступ к интернету. К сожалению, вот особенности в наших арктических районах, он пока еще достаточно и дорогой, и медленный. Но я уверен, что в эти годы мы как раз и этот вызов сможем решить, и сможем обеспечить высокоскоростной, быстрый и, главное, дешевый интернет, в том числе и в наших арктических районах. Алексей Сергеевич, если остановиться на Ленском мосте, за последние несколько лет мы видим большой прорыв по строительству Ленского моста, но когда мы все-таки увидим начало строительства моста воочию, как вы думаете? Я уверен, что в 2021 году строительство Ленского моста начнется. Сегодня пройден огромный путь.
Я вот шучу, что, наверное, когда-нибудь в мемуарах я напишу это всю перипетии, вся эта история. На самом деле она очень такая богатая. Вот. Но главные решения, которые требовались нам для включения моста в федеральное финансирование, на сегодняшний день уже приняты. 3 раза состоялся научно-технический совет Министерства транспорта Российской Федерации, на котором наш мост был рассмотрен, знаете, вот просто со всех сторон. Мне говорят, что ни один объект последние годы так не рассматривался тщательно, как Ленский мост. И это правильно, потому что ни один такой инженерный объект громадный в таких суровых природно-климатических условиях, экстремальных климатических условиях не строился. Перепад температур свыше 100 градусов, одна из величайших рек мира, 3-метровые льдины, вот через некоторое время у нас как раз здесь уже будут проплывать, да. Для нас это все привычно, для якутян, для инженеров, для ученых, для мостостроителей это просто уникальное сооружение, которого нигде в мире нет. И в том числе и с методами вот уже компьютерного моделирования и так далее, все это было смоделировано, и все 3 научно-технических совета, они дали одинаковый результат, что вот тот проект моста, который сегодня выбран, который сегодня заканчивается уже его проектирование крупнейшим проектным институтом страны, Гидрострой, который вот Санкт-Петербургский, который и вот мост во Владивостоке конструировал, и Крымский мост, который проектировал. Вот он сейчас проектирует как раз Ленский мост, этот институт. И вот его решение, 3-пилонный вантовый мост, это единственно возможное и самое правильное решение для вот реки Лена в районе города Якутска. Мост у нас будет сам по себе длиной 3 километра 100 метров, но к нему еще через протоки, вот, со стороны Павловска, будет еще 3 маленьких моста, ну, относительно маленьких, в общей сложности это 1,2 км. Длина этих мостов будет. Вот, и еще свыше 10 километров подъездные пути и на правом, и на левом берегах Лены. В общем, еще раз говорю, уникальное инженерное сооружение. Все решения сегодня приняты вот не только научно-техническим советом, но и, самое главное, правительственная комиссия по региональному развитию во главе с вице-премьером Марат Шахерзяновичем Хуснуллиным решение приняло поддержать проект. Сейчас уже идут, скажем так, оформление документов уже непосредственно в самом правительстве. Но вот самое главное, это вот правкомиссия, которая раньше мост, ну, скажем так, воздерживалась прямую поддержать, сейчас решение о прямой поддержке проекта уже приняло. Но мы считаем, что в ближайшие пару месяцев решение окончательно будет принято, и строительство моста уже начнется. Сегодня первый этап проектно-сметной документации по подготовительным работам к началу строительства. Это, то есть, обустройство причальных стенок, насыпка островов для строительства пилонов, другие работы подготовительные. Уже прошел федеральную госэкспертизу, он получил положительное заключение, и строители уже готовы работу начать. Но еще раз говорю, мы уверены, что в первой половине мы работы все-таки уже начнем. Что касается финансовой стороны, то как раз всегда был вопрос, вот с точки зрения финансирования со стороны республики, мы максимально хотели вопрос облегчить, но вот как раз сейчас появление механизма инфраструктурных кредитов, оно радикально вот как раз облегчает нагрузку на бюджет республики. Да, действительно, мы сейчас на телеканале Якутия-24 устанавливаем стриминговые камеры, и одну из камер мы обязательно установим на месте строительства моста, чтобы все телезрители воочию смотрели в круглосуточном режиме, как строится наш мост. Дорогие телезрители, мы продолжаем принимать вопросы к Илдархану. Поступает очень много вопросов. Я напомню, что на все поступившие вопросы будут даны ответы. Если мы не успеем ответить сегодня в прямом эфире, то вам обязательно ответят в колл-центре, где сейчас работают заместители председателя правительства. Кристина, прошло уже полчаса. Какие вопросы поступают и что больше всего интересует якутян? За первые полчаса работы в колл-центр поступило более 40 вопросов. Если проанализировать содержание обращений, то можно сделать вывод, что темы касаются поддержки многодетных семей. Часто спрашивают о строительстве Ленского моста и вакцинации. Хочу отметить, что на поступившие вопросы в режиме онлайн отвечают председатель правительства республики, вице-премьеры и руководители министерств. Ну а я напомню, наш номер многоканального телефона 320111. Продолжая разговор о прорывах, надо отметить, что в последние годы, благодаря реализации мне сообщают, что у нас есть как раз сейчас звонок. Давайте сначала его послушаем. Здравствуйте, говорите.
прекрасного творчества. Волгою тот, кто был. Вестибуля Хагман был В Тусе. Общественно. Добрый вечер. Добрый вечер. Мы вас Я слушаем. житель Якутска. Безусловно, вот город развивается, но хотелось бы прорыва в этом направлении. Как дальше будет развиваться Якутск? Будет ли достаточно средств на это? Спасибо. Спасибо. Ну, вопрос на самом деле очень глобальный. Так, про развитие города Якутска, столицы нашей республики, Саха-Якутия, можно говорить очень долго. И я, во-первых, хотел бы поблагодарить всех жителей Якутска за активное участие в выборах главы городского округа, которые у нас недавно состоялись. Избран молодой, очень образованный, энергичный глава Евгений Николаевич Григорьев. Планов у него много по развитию города Якутска, и я их поддерживаю. Сейчас на завершающей стадии находится указ подготовки, находится мой указ по развитию города Якутска, столицы республики, на период до 2032 года, когда Якутск будет отмечать свое 400-летие. Указ очень серьезный, с очень, во-первых, большими цифрами вложений. Ну а второе, он, конечно же, немножко делается по-новому для того, чтобы любой житель Якутска понимал, к чему идет город, для кого этот город строится, так, какие основные направления развития города будут выбраны приоритетными и какие объекты появятся, где у нас будут серьезные достижения в ближайшие годы и что нужно для этого сделать. Конечно же, это период до 1932 года, но вместе с тем мы понимаем, что городу надо развиваться и сейчас, поэтому уже принято решение правительством об увеличении средств на столичные функции города Якутска. Я очень надеюсь, что депутаты Государственного собрания Илтумен совместно с депутатами Якутской городской думы, совместно с руководством города Якутска и правительством республики подготовят новую редакцию закона о столичной функции. И уже осенью такой закон в новой редакции будет принят. Это поможет городу Якутску более уверенно чувствовать себя в вопросах развития своего городского хозяйства. Более того, мы с Евгением Николаевичем встречались вчера, достаточно долго сидели, обсуждали разные вопросы по развитию Якутска в ближайшие буквально месяцы. Я предложил, и Евгений Николаевич поддержал, идею, на самом деле, близкую очень жителям города Якутска. Я сам, как человек, который городом Якутском 7 лет управлял, знаю эту тему. Это обустройство дворовых территорий. К сожалению, многие дворовые территории у нас, в особенности наших старых домов, они не обустроены. И, конечно же, когда человек, пусть даже из современного дома, выходит в свой двор, в особенности сейчас, так, попадает сразу в лужу, потом садится в машину, тут же заезжает в яму. Дети выходят на детские площадки, от которых там остались рожки до ножки. Конечно, это сразу же по самоощущению горожанина очень сильно бьет. Бьет в негативную сторону. И здесь я считаю, что обустройством дворовых территорий в Якутске надо заняться серьезно. Мы из республиканского бюджета при следующей корректировке бюджета, которая произойдет буквально в следующем месяце, дополнительно выделим 150 миллионов рублей городу Якутску. В городе Якутске сейчас в бюджете предусмотрено 200 миллионов рублей. И эта вся сумма будет направлена в первую очередь на обустройство дворовых территорий. Более того, мы эту программу сделаем не на 1 год, а мы сделаем ее на 3 года. Для того, чтобы к концу 2023 года уже достаточно большое количество дворовых территорий, порядка 100 дворовых территорий города Якутска больших, было обустроено, асфальтировано, обустроено с детскими площадками, приобрело современное, хорошее такое, звучание, наша городская среда. Причем, конечно же, к этому вопросу будет обязательно подключаться управление архитектуры республики для того, чтобы мы не просто заасфальтировали, а все-таки что-то сделали такое красивое, современное, чтобы наши дворы превратились в такие мини-общественные пространства. Уверен, что уже в этом году жители города Якутска этот эффект на себе позитивный почувствуют. Продолжая все-таки разговор о прорывах, надо отметить, что благодаря реализации национальных проектов у нас строятся социальные объекты, которых жители ждали и добивались годами. Я предлагаю посмотреть видеосюжет из Хандаги. Все подробности у Полины Долинской.
Реализация национальных проектов дает возможность добиться высоких результатов. Из 86 федеральных проектов республика на настоящий момент участвует в 44. Ранее было заключено 51 соглашение о реализации, 7 из которых на сегодняшний день уже завершены. Сроки реализации с 2018 по 2030 годы. Размер средств на реализацию проектов колоссален. За 2019-2021 года предусмотрено более 94 миллиардов рублей, из них около 62 миллиардов из федерального бюджета. На настоящий момент на нацпроекты в 2021 году предусмотрено свыше 45 миллиардов рублей. Из них освоено почти 4,5. Вот некоторые из основных проектов, реализация которых осуществляется на территории нашей республики. В первую очередь это реализация национального проекта «Жилье и городская среда», ключевые цели которого – обеспечение доступным жильем семей со средним достатком, переселение из ветхого аварийного жилья, формирование комфортной городской среды для населения. До 2024 года проект должен охватить 61 тысячу человек, которые проживают на 1 миллионе 142 тысячах квадратных метров аварийного жилья. Нацпроект здравоохранения. Стоит отдельно упомянуть о строительстве современного онкологического центра в Якутске. В крупном медицинском центре планируют открыть поликлинику на 200 посещений в смену и стационар на 180 коек. Все работы должны завершиться в 2023 году. По результатам реализации нацпроекта «Демография» мы можем видеть, что по сравнению с 2019 годом в 2020 уровень рождаемости в республике повысился более чем на 1%. К наиболее значимым результатам можно отнести результат реализации нацпроекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги». Только за 2 года отремонтировали более чем 330 километров региональных дорог и более 49 километров дорог столицы. Также стоит отметить особо важный проект в целом по стране, нацеленный на создание комфортных условий для подрастающего поколения. Национальный проект «Образование», благодаря которому уже создано более 1000 учебных мест путем ввода 5 школ в Якутии. Также было открыто 96 специальных образовательных центров «Точка роста» на базе школ и селах в малых городах. Оказана поддержка образованию для детей с ограниченными возможностями здоровья. В 86 образовательных организациях районов была обновлена материально-техническая база для занятия детей физкультурой и спортом. Нацпроект «Малое и среднее предпринимательство» и поддержка индивидуальной предпринимательской инициативы. Для продвижения продукции местных производителей в прошлом году запущена единая торговая площадка «Сделано в Якутии». Главы крестьянских фермерских хозяйств получили гранты «Агростартап» с созданием новых рабочих мест в сельской местности. Была также внедрена специальная программа микрофинансирования по льготной ставке 3% годовых, в рамках которой уже одобрено 311 заявок. Помимо этого, в муниципальных районах и офисах столицы открыты дополнительные центры поддержки «Мой бизнес». На сегодняшний день проделана колоссальная работа, затрагивающая все сферы жизни и благополучия жителей республики. Сделано немало, но впереди еще больше работы, ведь это далеко не все проекты. На прямую линию продолжают поступать звонки. Есть еще один. Здравствуйте, говорите, вы в прямом эфире, мы вас слушаем. Шафеев Амир Закиевич из Алёкминска. Добрый вечер, Арсений Сергеевич. У меня вопрос к вам. На днях Владимир Владимирович Путин в своем послании сказал о необходимости газифицировать населенные пункты. Когда начнется газификация в Алёкминском районе? Спасибо. Спасибо. Вопрос понятны. Очень часто, особенно в последние дни, после объявления президентом о газификации, бесплатной газификации, причем так, жилого сектора, ко мне поступают эти вопросы. Здесь я что хочу сказать. Конечно, вот то, что у нас благодаря решениям президента построена магистральная ветка «Сила Сибири» газопровода, оно сейчас нам поможет газифицировать ряд районов, которые раньше у нас практически не были газифицированы. Это Ленский, Алёкминский, Алданский, Нюрнбергский район, то есть Западная и Южная Якутия. Хочу сказать, что в 2020 году у нас уже закончились работы по проектированию сетей в Алёкминске и в Чульмане.
Вот. Сейчас идут работы по ряду населенных пунктов, таких как, вот, например, Ингра в Нерюнгринском районе. Ряд населенных пунктов уже в Алданском районе появляется. Так, сейчас проектно-сметная документация готовится. Конечно, потом надо будет проходить и вот эту археологическую экспертизу, госэкспертизу в целом, но вот мы работаем. Так, с нашей стороны вложение республики в совместную программу с «Газпромом» пока порядка 126 миллионов рублей вот в ближайшие годы. В дальнейшем мы считаем, что уже после получения этой экспертизы «Газпром» уже работу начнет. Он не отказывается, он все подтверждает. И вот как раз по мере готовности проектно-сметной документации ряд населенных пунктов, причем крупных населенных пунктов нашей республики, смогут перейти на газ. Вот, такие как Алекминск, Алдан, тот же Чульман. И это произойдет уже в ближайшие годы. Уверен, что это, конечно же, опять же, кратно повысит качество жизни для десятков тысяч жителей Якутии. При этом, конечно же, и республика сама тоже будет дальше газифицировать, потому что мы один из очень немногих, поверьте мне, регионов страны, которые ведут газификацию вне еще программы «Газпрома». Вот. Вы всегда знаем, что вот вся центральная Якутия, Вилюйские районы, они газифицировались именно вне программ «Газпрома». И эта работа будет продолжаться. Мы сейчас рассматривали этот вопрос на правительстве. Мною дано поручение, чтобы уже в следующем году у нас активно началась работа по переводу на сжиженный природный газ котельной и в дальнейшем уже в целом система отопления села Качкац Тангаласского улуса. Если этот эксперимент у нас пройдет нормально, все говорит о том, что это будет положительная такая история, то мы начнем переводить на сжиженный природный газ котельные и в целом села, которые лежат недалеко от автомобильных наших трасс круглогодичных, федеральных, региональных, вместе с тем, до которых ветки магистрального газопровода тянуть сегодня очень сложно. И таких населенных пунктов у нас, опять же, порядка 20. Мы эту работу тоже в ближайшие годы уже начнем. Вот. Уверен, что это тоже повысит качество жизни людей. Ну и, конечно же, те населенные пункты, которые лежат недалеко от газопровода, они есть и в Вилюйском улусе, в Чурапчинском улусе, в Горном улусе. Вот по ним работа будет продолжаться. Опять же, соответствующие поручения в адрес и правительства республики, и Сахатранснефтегаза уже даны. Уверен, что новое руководство Сахатранснефтегаза во главе с Алексеем Зачевичем Колодезиком, который долгие годы вообще в целом правительство руководил всем этим блоком, оно справится с этими задачами, и газификация у нас, в том числе и по линии Сахатранснефтегаза, будет достаточно активно идти вперед. Вот. Ну а что касается вот того поручения, которое дал президент, здесь мы тоже будем вести работу, особенно если это касается, например, города Якутска, для того, чтобы увеличить пропускную мощность газопровода здесь, внутри города Якутска, так, вот, особенности окраинных, для того, чтобы десятки домов, особенно частного жилого сектора, который сегодня, мне же постоянно пишут на эту тему, вот рядом сосед с газом сидит, а я без газа сижу. Так? Мы разбираемся с Сахатранснефтегазом, видим, что там на самом деле реально давления не хватает. Вот сейчас как раз, когда будет увеличена пропускная способность, то газ может быть доведен реально в ближайшие годы уже, опять же, до сотен домов уже здесь, на территории городского округа Якутска. И эти решения тоже приняты, работа уже с этого года началась. Спасибо. Продолжаем принимать вопросы из разных населенных пунктов нашей республики. Поступил видеовопрос из Нерюнгри. Айсен Сергеевич, в ходе вашей последней поездки вы назвали Нерюнгринский район точкой роста на карте Российской Федерации. Скажите, пожалуйста, какие перспективы вы видите у развития Южной Якутии, у развития Нерюнгринского района? Спасибо за вопрос. Я как раз на прошлой неделе был в Нерюнгри. Хочу, во-первых, поздравить Нерюнгринский район с тем, что у него появился новый глава. Вот вчера на выборах избран Роман Михайлович Щегельняк. Тоже очень молодой, очень энергичный, талантливый человек. Давно его знаю, уверен, что вот как раз его энергия, его талант позволит Нерюнгринскому району развиваться еще более быстрыми темпами. Безусловно, сегодня Нерюнгринский район, я абсолютно осознанно говорил, что это точка роста не только нашей республики, это точка роста всей России.
Потому что мало таких точек на карте нашей великой страны, где реально сегодня начинается и идет уже очень серьезное, быстрое экономическое развитие. Во-первых, вот благодаря решениям, в том числе, еще раз подчеркну, президента нашей страны, с которым я лично встречался, вот, разговаривал по вопросам развития угольной промышленности нашей республики, и он нас тогда поддержал. Сегодня очень активно развивается два угольных проекта. Это крупнейшие даже не в республике и не в России, а даже в мире проекты. Это Инаглинский проект, это рядом с Нерюнгри, и Эльгинский проект. Оба они сегодня выходят уже начинают выходить на такие, знаете, очень крупные масштабы добычи угля, причем угля высокомаржинального, высокорентабельного, не энергетического, а именно вот коксующегося угля, который будет долгие десятилетия еще востребован на мировом рынке. И вот можно просто даже по цифрам судить. Если в 2010 году мы добывали около 10 миллионов тонн угля, и это было где-то там до 15-16, потом начался постепенный рост. В прошлом году впервые в истории республика добыла 20 миллионов тонн угля, то уже в этом году угольщики Якутии способны добыть 40 миллионов тонн угля. Вот. Все возможности для этого есть, но у нас есть ограничения. Ограничение, оно связано с железной дорогой, российскими железными дорогами, которые, к сожалению, пока не могут из-за низкой пропускной способности БАМа вывести весь этот уголь к портам тихоокеанским для дальнейшего экспорта. Это, на самом деле, очень драматичная проблема. И недаром вот этот вопрос я уже, опять же, неоднократно ставил и на уровне президента страны, и президент прямое поручение дал и на совещании по угольной промышленности, и прямое поручение дал российским железным дорогам в обязательном порядке решить вопрос для Якутии. Потому что именно якутский уголь сегодня наиболее конкурентен на мировом рынке и обладает наиболее, ну, скажем так, хорошими ценовыми параметрами. Президент вот поручение дал. Сейчас я вижу, что активизировалась резко работа по восточному полигону, как раз в части наших якутского участка, это 130 километров. Недавно был в Беркаките, вот во время этой поездки тоже посетил и железнодорожный вокзал, ознакомился с работой, с планами по реконструкции. В целом пропускная способность, опять же, если вот буквально год назад была там около 10 миллионов тонн по Беркакиту, сейчас должна вырасти до 20, и буквально в течение ближайших лет она должна вырасти до 27,5. Это только вот в части Беркакита, в части Нерюнгри. Ну и, конечно, работы идут в части Эльгинского участка для того, чтобы там тоже увеличить достаточно серьезно провозные способности. Но это уже территория Амурской области, там, где находится железная дорога, которая обеспечивает Эльгинское каменноугольное месторождение. В результате вот развития этих двух проектов у нас будут созданы свыше 10 тысяч рабочих мест на постоянной основе в Нерюнгринском районе. Более того, я предполагаю, и руководство Эльгоугля, акционеры его, тоже согласны с тем, что в ближайшие годы там у нас появится в целом уже, поселок можно его назвать город, уже по размерам мало уступающий Мирному. То есть с населением постоянно порядка 30 тысяч человек. И это вот уже горизонт планирования 10 лет. Уже сейчас заявлено строительство аэродрома крупного на Эльгинском месторождении. И они очень все заинтересованы в том, чтобы и жителями этого поселка, и работниками этого предприятия были в первую очередь уроженцы Якутии. Сейчас поэтому мы будем работать и с профтехобразованием, и с нашим высшим образованием для того, чтобы для Эльги, вот для нового поселка, для нового развития промышленности камнеугольной мы готовили кадры, причем по самым разным направлениям. Не только, вот, скажем так, по добыче угля, но и в целом по развитию инфраструктуры данного города. Работы здесь у нас много. Вот. И видите, я вот только затронул две темы: железную дорогу и уголь. Так? Еще есть вопросы модернизации энергетики. Сейчас мы столкнулись с тем, что Нерюнгринская ГРЭС, она достаточно свои запасы уже мощности, прочности исчерпала. Этой зимой, к сожалению, были очень серьезные аварии. И только лишь благодаря очень четкой работе энергетиков, всех чрезвычайных служб, вовремя вмешательства у правительства республики удалось предотвратить появление там чрезвычайной ситуации. Но, конечно, мы с этим мириться не можем. И сейчас вот по линии Русгидро принято решение о том, что все 3 блока Нерюнгринской ГРЭС в ближайшие годы должны быть полностью заменены.
должны быть модернизированы полностью, реконструированы. И 2 новых блока должны быть еще дополнительно построены для обеспечения новых потребностей, в первую очередь, железной дороги. Вот. И здесь тоже будут востребованы и большое количество новых рабочих мест появится там в ходе этой строительства и реконструкции. Большое количество также мы ожидаем притока людей уже непосредственно на саму электростанцию. В общем, здесь тоже у нас проекты сверстаны, решение правительства тоже или принято, или на выходе. Уверен, что здесь у нас с этой точки зрения Нерюнгринский район тоже ждет серьезное развитие. Ну и, конечно, вот это все экономическое развитие, оно должно чему служить? Должно служить тому, чтобы люди в городах Нерюнгринского района, в поселках, в селах Нерюнгринского района тоже жили лучше. То есть должно активизироваться жилищное строительство, должны строиться социальные объекты. Я вот в Чульмане был, с людьми пообщался, понятно, что там и вопросы строительства нового здания для школы, для нового здания Дома культуры, они тоже уже абсолютно назревшие вопросы, которые мы обязательно, в том числе и при поддержке крупных промышленных компаний, будем на территории Нерюнгринского района решать. И есть очень серьезный вопрос, на котором я все равно обязан остановиться, это здравоохранение Нерюнгринского района. К сожалению, оно очень сильно отстало в прошлые десятилетия. Я всегда говорю о том, что, к сожалению, вот в одном из крупнейших наших районов здравоохранение не отвечает никаким требованиям. Вот. И сейчас вот работа началась, благодаря поддержке Юрия Петровича Трутнева у нас полностью реконструирована и вступила в работу детская поликлиника, но мы на этом не останавливаемся. Вот приобретен магниторезонансный томограф, приобретен ангиографический комплекс. Сейчас заканчивается проектирование капитального ремонта и реконструкции других корпусов центральной районной больницы, и эта работа обязательно будет реализована в ближайшие несколько лет. Спасибо, Александр Сергеевич. Ну а сейчас на прямой связи наш корреспондент с колл-центра. Кристина, каков итог первой части нашего эфира и какие вопросы чаще всего задают главе республики? Как вы видите, специалисты нашего колл-центра не перестают принимать звонки от наших телезрителей. К этому часу поступило свыше 70 звонков. Большинство из них поступают из Якутска. Также активно обращаются жители Нерюнгринского и Мирнинского районов. Самые актуальные темы – это пассажирские перевозки, ремонт дорог и газификация. Спасибо. Уважаемые телезрители, у нас поступил звонок из Оленька. Алло, добрый вечер. Алло, добрый вечер. Мы вас слушаем. Задавайте вопрос. Добрый вечер, уважаемый Александр Сергеевич. К вам обращается из Оленевского района, села Оленев, председатель районной общественной организации Ассоциации коренных малочисленных народов Севера Бенчик Наталья Владимировна. В Оленевском районе численность населения насчитывает 4245 человек. И за последние 5 лет по программе «Земский доктор» в наш район прибыли 15 врачей. На сегодняшний день из 150 штатных единиц в системе здравоохранения района работают 26,5 врачей, 57 единиц составляет средний медперсонал, 66,5 единиц – это АУП, то есть младший медперсонал и рабочие. Таким образом, укомплектованность врачами составляет 81,36%, а специалистами со средним медобразованием 89,26%. Мы нуждаемся в таких врачах в районном центре, как хирург, психиатр-нарколог, невролог и во враче общей практики в селе Эик. И у нас существует еще одна большая проблема, которую мы хотели бы озвучить. Во время ухода в отпуск врачей центральная больница всегда приглашает временных специалистов, порой даже из-за пределов республики, расходы которого ложатся на бюджет учреждения. Это оплата авиабилета в обе стороны, оплата жилья, также зарплата, которая колеблется от 150 до 180 тысяч рублей. Финансовые расходы выплачиваются за счет обязательного медицинского страхования, и в год приглашается регулярно по 2-3 специалиста. И естественным образом происходит перерасход в бюджете учреждения.
Учитывая, что этот год, 2021 год, объявлен годом здоровья в республике, мы очень вас просим, Арсений Сергеевич, рассмотреть и решить вопрос обеспечения арктических районов врачами без нагрузки на бюджет учреждения. Спасибо за звонок. Спасибо, будем отвечать, Арсений Сергеевич. Спасибо, Наталья Владимировна. Большой привет всем жителям Оленевского района. Я хочу что сказать. Во-первых, конечно же, проблемы Арктики в системе здравоохранения, они очень важны. Самое главное – это отсутствие квалифицированных специалистов на местах. Отток специалистов там достаточно серьезный. Вообще в целом люди не задерживаются. Но вот то, что последние годы заработала программа «Земский доктор», так, у нас в целом в стране, у нас есть определенная поддержка по Арктике с этой точки зрения. Мы видим, что люди там начали уже по определенным образом появляться, закрепляться. Конечно же, здесь проблема вот далеко не только Оленевского района. Кстати говоря, по Оленевскому району ситуация-то может быть даже лучше, чем в других районах. Вот я недавно был в Мирнинском районе, там вот город удачный. Казалось бы, какие могут быть там проблемы, так, вместе с тем укомплектованность медицинскими кадрами порядка 54%. Вот. Сейчас вот по Оленьку свыше 80%. Так. И, конечно, мы должны делать все, чтобы вот людей туда каким-то образом готовить, специализированным образом готовить и закреплять. Меры здесь со стороны и федерального правительства, и со стороны Республики Саха-Якутия будут только усиливаться, так, потому что мы понимаем, что, наверное, не все меры, которые мы сегодня уже в строй ввели, они достаточно эффективны. И здесь необходимо правительству провести совместно с муниципалитетами анализ, какие меры срабатывают, какие меры не срабатывают. К сожалению же бывает так, что вот люди едут туда просто за квартирами, 3 года отработали, и все, и до свидания. Так, получили квартиру и уехали. Вот. А потом опять по новой надо все-таки искать. Здесь я вижу все-таки выход и в подготовке кадров из местного населения, в целенаправленной такой долгосрочной программе, ну и потому что все-таки каким-то образом еще более стимулировать людей там, закрепляться на более долгий срок. Ну и, конечно, опять же, вопросы качества жизни. Вот то, что сейчас мы в Оленёк провели, например, высокоскоростной интернет, тоже для многих молодых специалистов, и глава района мне об этом тоже рассказывала неоднократно, уже сегодня служит таким, знаете, определенным стимулом для того, чтобы они туда могли переезжать и дальше жить, работать. Это раньше, например, все время люди просто спрашивали про заработную плату, а сейчас наличие того же интернета для многих, особенно вот молодых людей, да, это очень серьезный такой насущный фактор, без которого они переезжать и не хотят. А наоборот, наличие его в той или иной местности, оно позволяет людям достаточно спокойно туда ехать и работать. Поэтому в этом направлении будем работать. Ну и вот по просьбе Натальи Владимировны я понял, на самом деле такая проблема есть. Здесь надо понимать, что мы второй состав людей там держать тоже не можем. Это для малонаселенных наших территорий просто абсолютно нереально. Так, мы на один состав людей не можем найти, а уж 2 состава держать. Это очень сложно. Другой вопрос, что, конечно, по снижению нагрузки на учреждения мы подумаем. Я поручение такое Министерству здравоохранения дам, посмотреть и определенные предложения для наших арктических районов подумать и реализовать. Ну а мы продолжаем прямую линию с главой республики. Нам сообщают, что у нас есть еще один звонок. Он поступил из Якутска. Мы вас слушаем. Вы в прямом эфире говорите. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте. Меня зовут Панасик Петр Васильевич. Я проживаю в городе Якутске, но работаю в городе Покровске, Баланского района. У меня такая просьба обратить внимание пассажирские автобусные перевозки между городами Якутска и Покровска. Очень много жителей Якутска работают в Покровске, а также много патрульных работают в Якутске. Но автобус, который обеспечивает Сангаласское автобусное предприятие, снимается в связи с поломкой по другим причинам и не выполняет свои прямые автобусы. Я хочу рассмотреть эту проблему и поручить, может быть, якутскому пассажирской автобусной компании данное направление для того, чтобы мы смогли прибывать на работу, а не пользоваться подозрительными таксистами и другими транспортными средствами. Спасибо.
Спасибо. Спасибо. Спасибо. Безусловно, вопрос надежного пассажирского автобусного сообщения между населенными пунктами республики, не только между Якутском и Покровском, так, но и между другими, он сегодня уже, знаете, начинает приобретать особую окраску. Раньше-то у нас при или отсутствии дорог, или при их очень слабом качестве, да, говорить о том, что вот на автобусах можно на работу ездить из Покровска в Якутск, например, да, или из других каких-то населенных, между населенными пунктами перемещаться, было как-то давно так. Больше вопрос обсуждался в такой в сфере предположений. А может быть, да. Сейчас мы последние годы видим, что благодаря национальным проектам, в первую очередь, у нас качество дорог, региональных дорог резко улучшается. Вот. И та же дорога Покровск-Якутск, она уже сейчас совсем другая, нежели чем была еще недавно. В скором времени станет еще лучше. Так. То же самое касается дороги от Якутска на Намцы. И, конечно же, вот в этих условиях вот идея, которую еще Михаил Ефимович Николаев озвучил, идея 3 долин, которые будут, в принципе, ну, пусть разные муниципалитеты, но, в принципе, работать уже в таком едином ключе, в том числе перемещение трудовых ресурсов ежедневное между этими территориями, оно уже, опять же, из плоскости предположений уже переходит в практическую плоскость. И, конечно же, в условиях, когда вот уже дороги становятся нормальными, сейчас люди абсолютно справедливо ставят вопрос о качестве этого пассажирского автосообщения. Так? И с этой точки зрения я считаю, что и ЕПАК, да и бизнес, наверное, здесь тоже могут подумать, чтобы все-таки у нас в этой части работу улучшить, потому что качество автобусного парка у нас и в Якутске, в других наших населенных пунктах оставляет желать лучшего. И об этом тоже надо честно говорить. Во-первых, сегодня уже надо максимально переводить уже автобусный парк на газ. Ну, если в городе это более-менее сделано, то в других населенных пунктах еще далеко до этого. А во-вторых, конечно же, автобусы должны быть комфортабельные. Не все же нашим людям ездить на пазиках. Так? Тем более сегодня уже современные комфортные автобусы, в том числе и российского производства, они уже появились, работающие на газу. Уверен, что и ЕПАК, да и другие компании все-таки, соответственно, правильные выводы сделают, в том числе из вопроса, который сегодня прозвучал. И я попрошу Министерство транспорта вот этот вопрос тоже стимулировать, чтобы мы наряду с повышением качества дорог повышали и качество пассажирского сообщения на нем. Это тоже вот веление времени, которому надо отвечать. Поступают телефонные звонки. Еще один телефонный звонок поступил с Горного района. Итёки Ганен. Алло. Итёки Ганен, Варсовлах Арсений Сергеевич. Здорово, Горный Бердестагаттан Семенов Руслан Рустамович. Вопрос. Бердестагка раз игер убутугар кыгалгалар баллар. Бу кыгалгалык кахан быхарылыгын сөбүй мактап. Спасибо за вопрос. Из Бердестяха задали по качеству питьевой воды. И вопрос, когда Бердестях этот вопрос будет решен. Этот вопрос абсолютно актуален не только для Бердестяха, но и для подавляющего большинства населенных пунктов нашей республики. И я придаю этому очень большое значение, потому что качество питьевой воды – это один из залогов нашего здоровья. Вот как раз мы говорили уже сегодня о годе здоровья, о десятилетии здоровья, о здоровье и сбережении. Вот чистая, качественная питьевая вода – один из залогов хорошего здоровья. И поэтому мы в этом направлении работу проводим. Вот как раз в видеосюжете было рассказано, где появились уже и станции очистки воды, где у нас появилась водоподготовка. Многое делается, но еще больше на самом деле предстоит сделать. Это и Вилюйская группа районов, это и центральные наши районы, в том числе и горный район. Хочу здесь особо отметить, что последние годы нам удалось наладить такую хорошую системную работу с фондом реформирования ЖКХ Российской Федерации. Если раньше вот с фондом у нас работа всегда шла в основном только по направлению сноса аварийного жилья, переселения людей из аварийного жилья, то в последние годы они как никогда активно вкладывают в республику вот по направлениям строительства канализационно-очистных станций и по линии подготовки вот как раз оснащения наших населенных пунктов чистой питьевой водой.
Эта работа будет продолжаться, но еще раз говорю, не только за счет федеральных средств, но и за счет специальных программ, которые реализуются по линии целевого фонда будущего поколения и по линии бюджета республики. Наша задача, вот еще раз говорю, чтобы в ближайшие годы у нас количество людей, получающих чистую питьевую воду, достигло 85% по республике. Это очень такая тоже амбициозная задача, но уверен, что мы с ней вместе все справимся, и население такую воду будет получать. Действительно, чистая вода – залог здоровья. Еще один телефонный звонок из Горного района. Добрый вечер. Слушаем. Вы в прямом эфире. Алло. Ütüyökehenden istavida hegini efirge vargıt. Ütüyökehenden Aytem Сергеевич. Здорово, Кебейсен Александра Егорова. Бигыл бұстығыр кебейні хилегер сол тұтанлар абыранны бұл. Жон бейден адатыгар баран келейте, тағағас тағылыйта бұдан тұбыста. Бұ күрдік бару бұстарға тұтылдыра болар, олақпыт тұтсан егеті болдыға. Onun bu kebeyni hilegetten salgı, kebeyi luğun hilegteriker сол тұтылдар дуа. Bahıba. Махтал болуmu прогнеген. Вопрос связан со строительством автомобильных дорог. В прошлом году, благодаря национальному проекту по безопасным качественным автомобильным дорогам, нам посчастливилось присутствовать всем при окончании строительства дороги Кобей. Эта дорога строилась практически 30 лет. И вот за последние 2 года, благодаря федеральным средствам, мы построили, на самом деле, почти что больше, чем за предыдущие 20 с лишним лет. Так? Дорога очень хорошая, и сейчас кобейцы, которые раньше тратили там по несколько дней на дорогу от села Кобей до Якутска, сегодня за 5 часов люди могут доехать из Якутска до Кобей. Это, конечно, прорыв в качестве жизни тоже колоссальный. Я очень рад, что на самом деле, не побоюсь этого слова, вековая, наверное, мечта кобейцев реализовалась в прошлом году благодаря решениям нашего президента. Вместе с тем, они абсолютно тоже осознанно и правильно ставят вопрос о том, чтобы на этом стройка не оканчивалась, а шло продолжение строительства автомобильных дорог уже дальше к другим населенным пунктам Кобейского района, которые сегодня тоже практически оторваны от центральной Якутии. Я считаю, что такая постановка вопроса вполне имеет место быть, и она абсолютно справедлива, потому что через как раз Кобей можно дальше выстроить логистику и с выходом на Вилюйский район, Вилюйский улус. Ведь на самом деле самая кратчайшая дорога-то она как раз самая удобная, наверное, через Кобей, туда на Вилюйский улус она и выходит. И такие расчеты сегодня Министерством транспорта, управлением дорог делаются. Не скажу, что мы очень быстро это здесь реализуем, но такие планы есть. И я думаю, что после окончания проектных работ постепенно эта работа тоже начнется. Это тоже важно с учетом того, что как раз та территория у нас является очень перспективной с точки зрения и промышленного развития данной территории. Уверен, что мы совместно эту задачу не только в Кобейском улусе, но и в других районах, где строительство таких автомобильных дорог у нас уже назрело, мы будем и дальше строить. Могу здесь сразу пример сказать, например, круглогодичная дорога Яна. Понятно, что сейчас, после появления нашего беспрецедентного договора с компанией «Полиметалл» о строительстве дороги через Тополиное туда, в Верхоянский улус, на Барлас, тоже мечта, наверное, уже многих поколений верхоянцев о соединении с Верхоянского через Барлас, через уже Томпонский район Верхоянского района круглогодичной дорогой, тоже приобретает уже вполне явственные такие очертания, которые вполне в ближайшие десятилетия можно реализовать. Это тоже один из таких важных проектов, которые в части реконструкции и развития автомобильной сети региональных дорог у нас могут быть реализованы в Якутии. Спасибо, Арсен Сергеевич. Нам сообщают, что к нам в студию дозвонились из Верхнеколымского района. Здравствуйте, мы вас слушаем. Вы в прямом эфире, задавайте свой вопрос. Алло, говорите, вы в прямом эфире. У вас Айкен Сергеевич.
Bu üye kalmaktan yapılıp şeyden tavsiyedim bu. Здорово, Üye kalma, Поголовье субсидия келели вообще, üye bakılırım, kan bağırılığım gibi. Тоқ субсидията жетер? Поголовье субсидия. Поголовье субсидия. Сөп, өйдөтім. Мақтал, Ариян Калбекетегер. Мақтал. Вопрос как раз, вот, я так понимаю, по поголовью скота, и людям субсидия еще не поступила. Ну, я попрошу Минсельхоз на самом деле разобраться с вопросом. Уже не то, что первый квартал, уже апрель заканчивается, так, пора уже субсидии на места поступать. Мне говорили, что в первом квартале были определенные проблемы, но к концу квартала все проблемы были вроде решены. Прошу здесь разобраться и на самом деле ситуацию достаточно оперативно решить. Так, что там случилось по субсидии и конкретно по какой субсидии. Там же у нас субсидии могут быть и на оленей, могут быть на крупный рогатый скот, другие виды субсидий. Ну, видно, что человек взволнован, так, мы не стали сейчас уточнять, но понятно, что как раз по сельскому хозяйству на Верхнеколымский улус, на такие вот удаленные улусы, ну, никаким образом субсидии нельзя любые задержать. Поэтому прошу Минсельхоз разобраться и завтра до конца дня доложить. Ну, а нам говорят, что у нас есть видео-вопрос с Алдана. Давайте его посмотрим. У меня вопрос по поводу реализации программы по переселению из ветхого аварийного жилья. Мы знаем, что в республике эта программа очень активно реализуется, но все же интересует, когда в нашем регионе эта программа завершится. Спасибо за вопрос. Переселение из аварийного жилья – один из важнейших национальных проектов в целом для страны, но для Якутии в особенности. Потому что у нас самый большой объем аварийного жилья по стране. 1/6 часть всей федеральной программы – это Республика Саха-Якутия. Мы должны переселить людей свыше, чем с 1 миллиона квадратных метров аварийного жилья. Непростая задача, она усложняется тем, что мы должны людей переселять в этот раз уже по всем муниципальным районам, городским округам, с самого крайнего севера до южных наших районов. Везде самые разные условия, везде самые разные требования у людей. По Алдану объем жилья, наверное, самый большой из всех районов. И я на память сейчас точно не скажу, но, если не ошибаюсь, 183 тысячи квадратных метров аварийного жилья должно быть переселено именно по Алданскому району. У нас некоторые поселки, города, вот Алдан, Томмот, они практически там до 3 жилого фонда должны быть переселены. Вот. Конечно, эта программа крайне непростая, но она обязательно должна быть реализована. И до 1 сентября 2025 года, вот как у нас в программе записано, все люди должны уже переехать в новое жилье. Более того, сейчас правительство Российской Федерации ставит задачу, что если есть возможность, надо еще программу эту выполнять еще более, в ранние сроки. Здесь, конечно же, зависит в том числе и от мощностей строительных компаний. И вот я с людьми тоже встречаюсь в районах республики, вижу, что до сих пор люди не очень понимают, до конца не проинформированы, какие есть все-таки подходы по жилью. Во-первых, человек может получить новое жилье. То есть он может сказать, я хочу дождаться и получить новое жилье. Например, если программа этого года, то до конца, например, 2022 года. Вот. И он такой квадрат жилье такое обязательно получит. Второе, он может согласиться на то, чтобы ему заплатят выкупную стоимость его квартиры. То есть в среднем это сейчас, в зависимости от районов, 50-65 тысяч рублей за квадратный метр. Он за свою квартиру по оценочной стоимости такие деньги имеет право получить. Вот. Или он может попросить ему купить, например, на вторичном рынке жилье, и ему, опять же, в течение, например, этого года уже, 2021 года, в обязательном порядке жилье купят и ему предоставят. Вот есть 3 основных способа. Людям все больше говорят про первый, о том, что мы вам жилье построим, вы сидите, ждите, да, но про второй и третий как-то так, я глав муниципальных районов тоже понимаю, они хотят, чтобы у них что-то строилось, как-то или забывают говорить, или на это внимание не обращают, но люди очень иногда бывают удивлены, что они, оказывается, имеют возможность за свою аварийную квартиру получить на самом деле неплохие деньги.
Ведь у многих же есть и второе жилье, так, и, ну, и может и квартира не нужна, может быть и деньги нужны были. Да, а некоторые хотят деньги получить, переехать к своим детям, например. И здесь людей ограничивать в их конституционных правах никто не имеет права. Я вот об этом тоже ответственно заявляю, а то у нас есть люди, которые, опять же, людей вводят в заблуждение. Руководители некоторые говорят, вот вы имеете право получить только квартиру вот в нашем районе и нигде больше. Вот. Человек имеет право получить, на самом деле, деньги и квартиру тоже купить, например, в любом другом районе или республике, и даже за ее пределами. Не говоря уже о том, что мы сегодня человеку можем жилье, например, вместо Арктики предложить в Якутске. Это тоже разрешено сегодня правилами по переселению из аварийного жилого фонда. Главное – это выбор самого человека, который сегодня в этой аварийной квартире проживает. Вот это очень важно. Я прошу вот для тех жителей аварийных домов, которые сейчас прямой эфир смотрят, вот это, на это обратить особое внимание. К сожалению, вот еще раз говорю, некоторые чиновники, исходя из благих, как они мне говорят, пожеланий, все-таки людей немножко вот вводят в заблуждение. Здесь мы всегда, еще раз говорю, главное, выступаем, исходя из приоритета, интересов и желаний непосредственно жителя аварийного этого дома. Вот. Ну и, конечно, очень серьезный вопрос, он меня реально тревожит, это качество тех новостроек, которые сегодня появляются. У нас и по первому этапу, который был до 2017 года, есть много нареканий у жителей. Я вот достаточно часто сталкиваюсь. И сейчас, вот будучи в районах в некоторых, я сигналы получаю от людей, что качество строительства не очень хорошее. Предупреждаю, что в этом случае мы будем очень жестко подходить и к тем, кто принимал дома, ну и, конечно, к тем, кто строил дома. Потому что это недопустимо за государственные деньги строить некачественное жилье и давать его тем людям, которые на самом деле очень много потеряли, живя в аварийных домах. Вот, и попасть из одного аварийного дома в другой, как, к сожалению, у нас произошло в ряде домов по первому этапу, да, и где мы были вынуждены новые квартиры людям потом уже приобретать, сейчас докупать, вот, такого мы не позволим. Вот, и этот вопрос вот, по аварийным домам на моем постоянном контроле. Если у людей жалобы есть, мне можете смело на социальные сети писать. Я все случаи смотрю практически сам лично. У нас есть звонок с Якутска. Нам сообщают. Здравствуйте, говорите, мы вас слушаем. Добрый вечер, уважаемый Арсений Сергеевич. С наступающим вас Днем Республики. Спасибо. Я Гатилова Елена Накентьевна. От имени всех обманутых дольщиков ЧЕРов и К хотел бы вас попросить о содействии в достройке наших объектов Г1 и Г2, что находится в микрорайоне Ильинка. И взять это под контроль. Мы, дольщики, ждем уже более 8 лет. Многие дольщики в преклонном возрасте. И здоровье потеряно, и нервов. Многие, оплачивая ипотеку банкам, снимают жилье, так как нет у них другого жилья. И нам, обманутым дольщикам, хотелось бы вашего участия в разрешении нашего острого вопроса в проблеме достройки домов. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо за вопрос. Реально серьезнейшая проблема. Вот как раз те дома, о которых сейчас было сказано, это самые такие, долгие, наверное, истории, связанные с обманутыми дольщиками у нас в республике. И по Г1, и по Г2 принято решение, что они будут достраиваться. Г1 там быстрее достроится, потому что строительная готовность чуть выше. По Г2, если не ошибаюсь, опять же, там строительная готовность чуть выше 10%, поэтому и дом достроят, но это, скорее всего, все-таки 23-й год. Так? Сейчас начнется работа, но реально, на вещи надо смотреть реально, это все-таки, скорее всего, 23-й. Так? Но он обязательно будет достроен. По Г3 и по Г4 сейчас идут выплаты, потому что там строить-то нечего. Так? Но выплаты будут как раз через фонд обманутых дольщиков выплачиваться. Вообще этот вопрос вот у нас как раз сдвинулся с мертвой точки после того, как в России появился фонд обманутых дольщиков, куда были внесены по решению президента достаточно серьезные средства. И республика одна из первых в конце 2019 года мы договор с ними заключили. И начались уже выплаты по ряду домов, по обманутым дольщикам. И в том числе и была оказана помощь и в достройке этих домов. Так? И у нас уже ряд домов введены. Сейчас в реестре обманутых дольщиков у нас по республике 11 объектов. Из них 9 это жилые дома, 2 объекта это нежилое строительство. По всем ним графики есть. В этом году мы вводим 2 дома.
по 7 решения о достройке тоже будут, ну, уже принимаются, и работа уже начинается. Так? Поэтому здесь хочу сказать, что вопрос, опять же, на моем контроле. Я постоянно занимаюсь, мне докладывают, смотрю. В этом году уже 2 дома достроено, введено, например. Так? Ну и другие дома тоже будут вводиться. Здесь, опять же, Алматы дочка, прошу очень плотно работаю с Министерством строительства Республики вести, они полностью в теме. Здесь у меня серьезных опасений нет. Вместе с тем, конечно же, стройка, вот абсолютно правильно человек говорит, ну, которая вот уже 8 лет длится, она, конечно, когда-то должна закончиться, и люди наконец-то должны квартиру получить эти. Александр Сергеевич, сегодня стартует всероссийское интернет-голосование по объектам благоустройства территории от нашей республики. В конкурсе принимают участие 13 населенных пунктов. Это Алдан, Ленск, Мирный, Нерингри, Нюрба, Лёкминск, Покровск, Якутск, поселок Айхал, села Майя, Намцы, Сунтар и Чурапча. Вы уже проголосовали, и какие у нас в будущем в этом направлении планы? Спасибо. Вот очень хороший проект, один из таких, пусть не самых больших, да, но очень близких для людей проектов национальных, это вот как раз по комфортной городской среде. Ведь я уже вот об этом сегодня говорил, сейчас у современных людей требования же касаются не только жилья, вот, и не только, например, интернета, да, но и людей, конечно же, волнует, что же у них во дворах происходит, какая у них среда в их населенных пунктах. И с этой точки зрения людям хочется, чтобы у них было не хуже, чем в других местах. Вот. В Якутск, например, всегда сравнивают там с Москвой, вот, другие наши населенные пункты с Якутском. Так, и вот когда таких общественных, красивых, современных пространств нет, то люди уезжают, просто-напросто голосуют ногами, так уезжают из этих населенных пунктов. И я помню, вот когда мы начали делать такие общественные, красивые пространства в наших сельских территориях, в районных центрах, был достаточно большой скепсис. Ко мне тоже писали, зачем мы это делаем, никогда у нас хорошего не будет, объектов, да, или все сломают, да, или мы никогда не построим, да, зачем это деньги на ветер, так, вы просто людям пыль в глаза пускаете. Но вот появились замечательные объекты, вот Бек-Дегестяхи, например, да, в Покровске, вот, вы знаете, ну, ничуть не хуже, чем в любом другом населенном пункте нашей страны. Майи очень красиво стало. Нет, везде, я вот только 2 вот самых таких последних примера привел, у нас уже сейчас их очень много, вот, их уже у нас десятки появилось за последние 3 года. Вот. И еще больше появится. Вот вы сказали 13 населенных пунктов, но там же объектов больше, там свыше 20 объектов будет на голосовании. Вот. И, конечно, эти объекты очень высокого качества, что вот по городу Якутску, что по нашим городам другим, по сельским нашим территориям. Вот я в Мирном был тоже недавно, так, там же в Удачном тоже сейчас красивый проект придумали, они хотят связать все 3 площади, но пока и проектно-сметная документация хромает, да и денег даже у алмазников не очень пока много, да, но одну площадь они уже очень хорошо спроектировали, в этом году они уже начнут. И я очень рад, что алмазная компания тоже софинансирование значительное окажет, я очень надеюсь, так, и этот проект в Удачном появится. И в других наших населенных пунктах, в селах появится. И, конечно же, я призываю, пользуясь случаем, жителей вот в этом интернет-голосовании очень активное участие принять. Я сам, честно скажу, еще не голосовал, но обязательно проголосую. Время есть, тем более это почти до конца мая. Так, но надо посмотреть, выбрать. И как раз согласно вот итогам голосования потом будет рейтинг уже по республике выстраиваться, где у нас, ну, какие объекты, в каком муниципальном образовании, какие поддерживаются, ну, больше голосов набрали. И потом они будут обязательно обустраиваться. Я уверен, что у нас в этой части есть самое главное, чего, кстати говоря, во многих других субъектах нет. У нас есть очень креативные, хорошие архитекторы, вот, которые умеют планировать общественное пространство, исходя из наших якутян вот, потребностей. Да? Не так обязательно, как именно в Москве, да? Потому что Москва — это другой климат, другие условия, а вот Якутия — это все-таки совсем другое. Да? Но вот они, с одной стороны, проектируют современные пространства, а с другой стороны, они как раз максимально приближены к нашим условиям. Вот, и здесь очень большую роль вот, управление архитектурой республики сыграло и играет. Так? И мы сейчас, кстати говоря, вот наши объекты, которые реализованы уже, они входят в топ лучших по Российской Федерации для населенных пунктов небольших. И это тоже очень высокая оценка, на самом деле, и работы непосредственно строителей, ну и, конечно, работы архитекторов, которые трудились над этими объектами.
Александр Сергеевич, 2 года назад вышел ваш указ о развитии сельского хозяйства. Сегодня уже можно говорить о каких-то итогах его реализации? Конечно же, мы видим, что по многим направлениям по сельскому хозяйству положительная динамика появилась. Так, из бесконечного падения, в котором сельское хозяйство у нас находилось последние десятилетия, мы видим, что растет количество коров, оленей, птиц, увеличилось производство разных видов сельскохозяйственной продукции. Я считаю, что мы в прошлом году приняли очень важное, очень серьезное, непростое решение, когда мы сказали, что личное подсобное хозяйство будем датировать, исходя из ставки 35 тысяч рублей за дойную корову, и будем уже ставку по организованным хозяйствам по литру молока с 35 повысим до 50 рублей. Так, очень такое, знаете, дискуссионное было решение, много было дискуссий. Я сейчас с мест получаю отзывы людей, они в целом положительные. Конечно, есть проблемы. Проблемы связаны в основном с бюрократией. Бюрократии на уровне нашего Министерства сельского хозяйства, улусных управления сельского хозяйства, какие-то проблемы, связанные непосредственно с работой сельхозтоваропроизводителей, но в целом люди поддерживают. Вот. Уверен, что мы и в дальнейшем будем механизмы поддержки сельского хозяйства совершенствовать. Я вообще считаю, что сельское хозяйство – это, наверное, та отрасль, где, как ни странно это звучит, например, да, но мы должны применять и активно внедрять самые высокие технологии. У нас как-то сельское хозяйство все больше ассоциируется, знаете, такими какими-то отсталыми технологиями, архаикой и так далее. А наоборот, для того, чтобы именно в северных условиях сельское хозяйство добилось успеха, было успешным не только внутри региона, но и имело возможность выходить на внешние рынки. Мы же всегда грезим, да, о внешних рынках. Вот типа у нас там жеребятина хорошая, оленина хорошая, дикоросы. Вот весь мир бы их покупал, да. Вот для этого надо высокие технологии применить. Вот без этого мы, знаете, никуда, просто за счет того, что вот у нас вроде бы как качество там продуктов высокое, органическое, как вот органика, да, чистой воды, там, без применения химикатов и так далее, мы все равно не сможем выйти на эти рынки. И я вижу, что вот наконец-то и Минсельхоз начал это понимать, есть там уже ряд предприятий, которые в этом направлении неплохо начали работать. Я вчера присутствовал на защите команд, которые учились у нас здесь в республике по программе «Глобальный бизнес 2020», которую Корпорация развития Якутии для наших госкомпаний проводила. И я, вы знаете, я очень рад за наш якутский хлебокомбинат. Вроде бы, опять же, хлебокомбинат, говорят, вначале никто не хотел им заниматься на тех же курсах, да, типа, ну, где хлебокомбинат и где там, например, там банки, где там наши айтишники. Вот. Но в итоге у них вчерашняя их презентация, вчерашняя их практическая уже результаты, которые они достигли, вот их команда за последние несколько месяцев, они больше всего меня обрадовали. Потому что они реально сделали ставку именно на правильный маркетинг, на правильное использование современных технологий, продвижение своих товаров. А ведь товары-то наши на самом деле очень высококачественные. Вот натуральные, я вот так скажу, да. А вот их продвигать мы не умеем. Мы, к сожалению, вот опять же пример вчера Минсельхоз приводил, когда 2 года назад изучали вопросы по якутской птицефабрике, оказалось, что из 300 человек, работников птицефабрики, маркетингом, продвижением продукции на рынок занимается 1 человек. И, конечно же, там при вот таком маркетинге были очень большие остатки продукции, плохо продавалось яйцо. Немножко в это вложились, новые современные технологии начали вводить, сами производственные процессы немножко перестроили. И сегодня уже мы выпускаем вместо 60 яиц в год 80 миллионов яиц, якутская птицефабрика, и их уже не хватает. И они абсолютно сегодня правильно уже ставят вопрос о дальнейшем расширении их мощностей. И мы, конечно, по мере возможности будем птицефабрику нашу поддерживать. Вот еще раз говорю, ничего серьезного не поменялось, только в мозгах людей поменялось, да? Что надо что-то делать по-другому, и результаты вот не заставили себя долго ждать. Это, на самом деле, здесь очень большая роль непосредственно самих руководителей наших предприятий, и сельскохозяйственной отрасли в том числе. Вот им не надо жить в прошлом, да, вспоминать, как хорошо было в советское время, это уже давным-давно ушло и никогда уже не вернется, так? А надо все-таки жить в будущем, смотреть, что делается на рынках, в том числе и в Якутии, в России, в мире даже, так? И что нам здесь надо поменять, чтобы на эти рынки выйти и свою нишу взять и зарабатывать достойно для того, чтобы обеспечить развитие сельского хозяйства Якутии. А я уверен, что мы этого добьемся, и сельское хозяйство будет развиваться.
Спасибо. Александр Сергеевич, поступают телефонные звонки. Еще один телефонный звонок поступил с Савино-Бадантайского района. Добрый вечер, мы вас слушаем. Убастагуллах Алексей Сергеевич, он на Бхабири витачилара, Витюкенен. Здорово, народ. Бен Бутантай национальный улуттан Степан Слепцов ориентидин. Кендики 200 жылларга bütün Sakarya'nın üddünen Kur'an sayın turanlar oyu bardara o setbetiler. Bilgi ulus kolaborugar kustur nehligar kendiki 2 yılga oyu bahara derivine tugas gelen nehliyek oluktaktırın küçük dolgutan kuttu hırıkta. Bu manna yekteren İTM Aysen Sergeyevич'ten oyur bahardırın umurlarıyla tuğuk bulanla üleler mütüllalları onunla innikitin oyur bahardıra ağayıllarga tuğuk ule varar. Мақтал вопрогнеген. Телезритель спросил о лесных пожарах, которые, к сожалению, последние несколько лет у нас в Якутии очень стали частым явлением. И, к сожалению, этих пожаров стало много в Арктике. И вот он говорит, как раз его родное село, Кустур, уже 2 года подряд лесные пожары подходили вплотную к селу, угрожали жизни и здоровью людей. Спрашивает, какие меры правительство принимает по предотвращению таких пожаров, что будет дальше делаться. Конечно же, вот в результате изменений глобальных и климата, вот установления последних таких засушливых лет, у нас в Якутии количество лесных пожаров выросло. Вот. И мы сами прекрасно помним прошлый год, да, когда у нас практически до конца сентября шли очень сильные пожары. И в Якутск вот, даже на 27 сентября весь был в дыму. Здесь нас также настораживает, что последние, опять же, годы очень сильно стала гореть Арктика. То есть раньше этого никогда не было, сейчас просто мы видим, что большее количество пожаров проходит у нас именно в арктической части республики. И понятно, что при том финансировании, которое сегодня есть из федерального, республиканского бюджета, хотя оно очень значительное, вот, например, на этот год у нас предусмотрено 800 миллионов рублей, из них порядка 300 это федеральный бюджет, чуть менее 300, ну, больше 500 миллионов из республиканского бюджета. Мы все эти пожары тушить, к сожалению, не можем. Ну и размеры, конечно, нашей территории впечатляют, ведь для многих в той же Москве не очень понятно, вот когда мы говорим о тех же пожарах, ну, возьмем Среднеколымский район, да, ну, вроде бы один район, неужели там нельзя все пожары быстро тушить, да? Но если так посмотреть, Среднеколымский район у нас по территории, если бы это был субъект Российской Федерации, это был бы 28-й субъект по территории в стране. И, конечно же, это огромная территория, практически малонаселенная, и с труднейшими природными условиями. Здесь одна переброска пожарных сил требует огромных материально-технических затрат. Вместе с тем, вот понимая это, мы очень плотно сейчас работаем с Министерством природных ресурсов Российской Федерации, с новым руководством Рослесхоза. Мы с министром природных ресурсов Козловым Александром Александровичем уже неоднократно встречались, проводили совещания. Он дал ряд поручений. И в этом году дополнительно свыше 200 миллионов рублей выделено на покупку техники и оборудования для лесопожарных формирований Якутии. Это 53 единицы техники и порядка 150 единиц оборудования для тушения пожаров. Очень большая, серьезная помощь. Она уже в республику уже поступает. Определенные решения мы будем принимать также с руководством МЧС. Вот завтра в республику прилетает министр по чрезвычайным ситуациям Российской Федерации Зиничев Евгений Николаевич. Мы с ним в Ленске будем проводить заседания правительственной комиссии по паводку и как раз по противопожарным мероприятиям. Уверен, что тоже серьезная помощь с их стороны будет нам оказана. Но мы тоже не сидим в стороне, не говорим, что вот это федеральное полномочия, это все пускай федерация решает. Я сегодня подписал распоряжение о создании в Батагае Верхоянского района арктического центра лесопожарного авиалесоохранной республики. Это впервые после развала Советского Союза мы в Арктику возвращаемся с авиалесоохраной. Так новая структура создается со штатной численностью 30 человек. Она как раз у нас будет ответственна за тушение пожаров по центральной части Арктики.
уверен, что появление там такого постоянного стационарного центра уже позволит нам быстрее, оперативнее реагировать на пожары, которые возникают в арктической части республики. Мы сейчас также прибавляем численность лесопожарных формирований уже по Якутлесресурсу, по другим структурам, для того, чтобы количество людей здесь, которые на постоянной основе будут заняты на тушении пожаров, будут специализироваться на этом, тоже у нас росло. Потому что я считаю, что здесь без увеличения штатной численности, несмотря на все сложности, связанные с этим решением, не обойтись. Поэтому, несмотря на все проблемы с бюджетом, я счел возможным такое решение подписать. Правительство средства предусмотрело, и в этом году вот мы надеемся, что увеличение, в том числе и штатной численности тех, кто профессионально занимается тушением лесных пожаров, будет способствовать улучшению ситуации. Арсений Сергеевич, мы прошли очень большие выборы в городе Якутске, в городе Нерингре. Впереди нас ждут осенние выборы в Государственную Думу, где будут принимать участие все парламентские партии и не только. И уже начались первые заявления. В социальных сетях многих интересует, как вы лично отнеслись к сегодняшнему заявлению Сарданы Владимировны Аксентьевой, которая заявила, что готова пойти на выборы в Госдуму от партии «Новые люди». Что я хочу сказать? Конечно, выборы в Государственную Думу, Федеральное собрание – важнейшее политическое событие. Уверен, что якутяне, как всегда, активно примут участие в этих выборах. Ну а что касается Сарданы Владимировны, я просто рад, что она очень быстро поправилась, так, и здоровье у нее уже позволяет ей делать такие заявления и участвовать уже в такой непростой политической кампании, как выборы в Государственную Думу. Ну а мы продолжаем прямую линию. Нам сообщают, что у нас есть звонок с Алданского района. Здравствуйте, говорите, мы вас слушаем. Вы в прямом эфире. Это мне? Да-да, алло, задавайте свой вопрос. Вы в прямом эфире. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый вечер. Алло, здравствуйте. Да-да, мы вас слышим. Задавайте вопрос. Алло, здравствуйте, студия. Здравствуйте, уважаемый Арсений Сергеевич. Здравствуйте. Здравствуйте. Я Лазарева Ольга Шамуратовна, глава муниципального образования Чегдинский наслед Алданского района. В связи с пандемией, которая длится больше года, вами издано много распорядительных документов об усилении мер профилактики по недопущению коронавирусной инфекции. Наш наслед за весь истекший период не коснулась эта зараза. Не было ни одного случая заболевания благодаря проведению разъяснительной работы, профилактических мероприятий, соблюдению мер личной безопасности. Но село Чегда у нас является труднодоступным населенным пунктом. Здесь отсутствует постоянная транспортная схема. Вот с 15 апреля мы закрыли автозимник и ледовую переправу, которая осуществлялась с 1 января. Теперь ждем летнюю навигацию и снова закроемся с октября по январь. Скажите, пожалуйста, как нам реагировать, ну, вернее, мне, как главе поселения, реагировать на вводимые ограничения в части по неработающим гражданам в возрасте 65+, которых отправляют на больничный, на ограничения при проведении массовых мероприятий и численное сокращение таких мероприятий, так как указы касаются, естественно, всех жителей республики, независимо от того, в каком поселении они проживают, если в нем заболевший или нет. Но мы-то, вот именно жители села Чегда, ограничены и сообщением, и контактами с другими поселениями. Это первый вопрос. Второй. На территории наследия с 2017 года установлено оборудование по обеспечению сотовой связи Билайн. Качество этой услуги оставляет желать лучшего. То есть сама по себе связь не всегда бывает качественной. Но главное – это практически отсутствие мобильного интернета. Жители не могут воспользоваться порталом государственной муниципальной услуги. Также нет возможности воспользоваться и приложением Сбербанк онлайн. Спасибо за звонок. Мы поняли, будем отвечать. Спасибо. Спасибо, Арсений Сергеевич. Спасибо за вопросы. Что касается Билайна, я вот попрошу министра по цифровизации республики Анатолия Асколовича Семенова этим вопросом заняться. Конечно же, вот у нас сегодня, видите, достаточно серьезная уже потребность у людей не просто там в высокоскоростном интернете, в мобильном интернете не для того, чтобы там новости читать, например, да, а для того, чтобы получать реальные государственные услуги. Ведь президент, еще раз говорю, поставил задачу к 2024 году, чтобы государственные услуги, они все мы могли получать именно онлайн. А для этого нужен очень мобильный
высокоскоростной интернет. Так? И уверен, что и в Чагде он у нас появится, и в других наших населенных пунктах. Конечно, здесь работы много предстоит, но уверен, что решения все будут найдены, в том числе и технические. Что касается ковида, я вот по массовым мероприятиям сразу скажу, массовые мероприятия у нас запрещены свыше 50 человек. В Чагде не так много людей, так, поэтому на массовые мероприятия у вас до 50 человек собирайте и их проводите. Так. Что касается 65 лет и старше, все-таки здесь ограничение, оно общестрановое, по всей стране решение такое принято. Поэтому здесь все-таки я прошу руководствоваться решениями руководства Федерального оперативного штаба об ограничении для лиц старше 65 лет. Вот. Ну а вот по массовым мероприятиям, еще раз говорю, до 50 смело проводите. Благодарю вас и жителей Чагды за то, что вот вы правильно работу организовали. И слава Богу, что на сегодняшний день случаев ковида в вашем селе нету, и дай Бог больше не будет. Арсений Сергеевич, с нами на связи вновь Якутск. Давайте послушаем. Здравствуйте, говорите, мы вас слушаем. Вы в прямом эфире, задавайте свой вопрос. Здравствуйте, с наступающим вас праздником. Арсений Сергеевич, вот я с Якутска города. Угу. У меня вот такой вопрос. Сахалы Иттар тустарынан. Ити бродяга иттар БДСК алыравыт. Можно... Махтал? Все, спасибо. Вопрос прервался. Так, здесь понятно вопрос о бродячих собаках. Вы знаете, я главой Якутска был, когда в 2012 году избирался первый раз. У меня свыше 100 встреч было, и на всех встречах про бродячих собак был вопрос. Да? Потом мы очень серьезную работу провели. В 2017 году, когда я второй раз переизбирался, вообще ни одного вопроса не было про собак. А сейчас вот как дежавю, как будто я в 2012 год вернулся, опять про бродячих собак уже в прямом эфире спрашиваю. Конечно же, можно сказать, что это вопрос точно не главы республики, а глав муниципалитетов, так? Но я так просто не хочу отвечать. Проблема, конечно, есть. Так? Проблема, она осложнилась, в том числе для нашего региона, для многих других, в связи с принятием закона по ответственному отношению к животным. Многие этот закон критикуют. Вот. Ну, потому что он на самом деле практически запрещает усыпление безнадзорных животных, очень гуманные к ним условия, да, все введены. С другой стороны, вы знаете, я с этим законом согласен. Почему? Потому что жизнь идет, мы как люди, да, все-таки должны к животным, к братьям нашим младшим, как мы их называем, да, меньшим, все-таки относиться гуманно. В основном же ведь это собаки, которые, к сожалению, выброшены самими хозяевами. Вот нашими своими согражданами, которые их там на дачный сезон берут и так далее, потом на улицу выбрасывают. Вот они там бегают, плодятся, к сожалению, становятся агрессивными. И здесь, я считаю, надо, изучая опыт передовых стран, не только российских, но и мировых, все-таки какие-то стандарты нам здесь вводить и решения в жизнь, пусть не быстро, но притворять. Уверен, что вот правильное сочетание вот таких мер, оно позволит эту проблему для крупных городов в республике решить. Знаете, в деревнях там нет такой проблемы. Да? Там все собаки известны, так, все хозяйские, все знакомы, да? Нет таких проблем. А вот для городов, для Якутска, Нерюнгри, Мирного, того же Алдана, эта проблема есть. Так? Ее надо обязательно решить, нельзя от нее отмахиваться, нельзя ее там на один муниципалитет вешать. Уверен, что у нас это получится. В том числе и с созданием более правильной системы и по пунктам передержки животных, приютов для животных. Конечно же, хочу сказать, что здесь без активной поддержки общества, и в первую очередь вот так называемых любителей животных, да, не обойдется. А то у нас есть такие любители, знаете, готовы атомную бомбу на жителей города Якутска сбросить за то, что здесь там где-то бродячую собаку убили, да, попроси у них там копейку на помощь для поддержки собак в том же Якутске, да, ну, ничего не допустишься. Вот. И поэтому я считаю, что вот такой союз, коллаборация между любителями животных, настоящими любителями, а их в Якутске у нас очень много, я их лично сам знаю, да, многих, между муниципальными властями, региональными властями, в целом вот, городским сообществом, она позволит здесь результаты достичь без массового умерщвления безнадзорных животных. Спасибо. К сожалению, наша передача подходит к концу, но мы успеем взять еще один телефонный звонок. Добрый вечер. Добрый
вечер, Айсен Сергеевич. Здравствуйте всем. Вот, поздравляю всех с наступающим Днем Республики. Спасибо вам, что выходным объявили, можно будет отдохнуть. Мы раньше с коллегами всегда ходили на демонстрацию, да, вот как-то праздновали. Сейчас пандемия. Вот расскажите, у вас есть какие-то свои традиции, как вы этот праздник проводите? Спасибо. Спасибо за вопрос. Ну, вы знаете, 27 апреля – это один из главный государственный праздник нашей республики. Так как я достаточно давно уже государственный служащий, так у меня вот реально там кому праздник, кому работа. Так, но, конечно же, я в этот день всегда поздравляю своих родных, близких, знакомых с этим праздником. Это реально большой праздник, это гордость за нашу республику, за ее историю, за ее настоящее, за ее будущее. И уверен, что пандемия, конечно, помешала нам и в прошлом году, и в этом году его достойно отметить. Но в следующем году, когда мы будем отмечать 100 лет нашей республики, я уверен, что мы за все 3 года отметим его на очень хорошем, высоком, достойном уровне, так как подобает жителям республики Саха-Якутия. Спасибо, Айсен Сергеевич. К сожалению, так быстро пролетели 2 эфирных часа. Пора подвести итоги 2-часовой работы. Слово передаю колл-центру. Сколько всего поступило вопросов? За 2 часа прямого эфира специалисты приняли более 150 звонков. Почти 200 поступило до начала прямой линии. Обращения, которые не успели прозвучать в эфире, передают в министерство, отвечающие за конкретные вопросы. Затем в течение 2 дней с гражданином связываются специалисты, чтобы решить его проблему, то есть долго ждать не придется. Отмечу, что большинство обращений касалось строительства социальных объектов, школ, детсадов, больниц, а также льгот и пособий, газификации и вопросов ЖКХ. Наиболее активны были жители Якутска, Мирнинского и Алданского районов, а также Мегино-Кангаласского улуса. На этом у меня все. Спасибо, коллеги. Спасибо, Кристина. Айсен Сергеевич, сегодня мы говорили в основном о том, что достигнуто, а какие задачи стоят перед нами. Ведь до столетия автономии Якутии остается буквально 1 год. Безусловно, я благодарю всех тех, кто сегодня смотрел эфир, задавали вопросы. Особо отмечу, что сейчас у нас на прямой линии работали также руководители правительства республики, председатель правительства, его заместители, министры республики, для того, чтобы как можно больше людей прямо вот во время прямого эфира нашли решение своих проблем или, по крайней мере, были уже какие-то консультации даны для того, чтобы люди, вышедшие на прямой эфир главы республики, получили помощь. Уверен, что это такой формат у нас будет и дальше продолжаться. Что касается столетия. Хочу сказать, что, конечно, планы у нас большие. Мы реально сейчас даем старт году столетия. Много планов уже сегодня принято, знаете, вот таких 100 именных алмазов, 100 общественных инициатив, 100 социальных объектов к столетию республики. И все эти программы на уровне республики, на уровне муниципальных районов, на уровне даже предприятий, они все исполняются. Я вот сегодня как раз готовился к эфиру, смотрел, вы знаете, из 100 общественных инициатив 75 уже реализованы. Из 100 социальных объектов уже 80 практически уже построены. Так, присваиваются именные алмазы, именные алмазов героям Советского Союза, якутянам, героям соцтруда, выдающимся якутянам. Мы уверены, что вот к столетию как раз 100 получат. Да? Я рад, что якутяне своим трудом, своими заслугами выходят на федеральный уровень. Сегодня я вручал государственные награды от имени президента нашей страны, нашим выдающимся ученым, политикам, артистам, врачам. Гордость берет за нашу республику. И вы знаете, планы у нас самые большие и в экономике, и в социальном развитии. Якутия сегодня безусловный лидер на Дальнем Востоке, один из лидеров страны. Мы никоим образом не снижаем темпы своего развития. Строятся замечательные объекты социальные, строятся промышленные объекты. Очень активно идет развитие человеческого капитала. И Якутия все громче звучит, знаете, и на федеральном, на международном, на мировом уровнях. Так? Давайте не будем забывать, что за прошедший год наши, например, те же кинематографисты добились выдающихся результатов на мировой арене. И уверен, что это только начало. Потому что у Якутии есть самое главное, у Якутии есть замечательные люди.
замечательный человеческий капитал. И вот как раз, когда мы отмечаем столетие, будем отмечать столетие нашей республики, мы всегда должны помнить о тех людях, которые заложили фундамент нашей государственности в 22 году, которые в 92 году провозгласили во главе с Михаилом Ефимовичем Николаевым уже новую республику, приняли новую конституцию нашей Якутии. И те, кто вот сегодня продолжает это дело и идет вперед. Уверен, все у нас получится. Я с удовольствием хочу пожелать якутянам еще больших побед. Главное, будьте все здоровы, берегите себя, родных и близких. Добрый путь. Мы благодарим вас, Александр Сергеевич, и жителей республики за активное участие в нашей программе. Спасибо, Александр Сергеевич. Уважаемые наши телезрители, поздравляем вас с наступающим Днем Республики. Чаген Чебдик Болон, Керсио Хадери. Всего доброго. Эфир телеканала «Якутия-24» продолжает программа «Итоги дня». Расскажем о главных событиях уходящего понедельника. В студии Василий Радченко. Здравствуйте. Смотрите сейчас.